par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Добро пожаловать в Церковь Слова Жизни города Монреаль. Все, кто здесь с нами сейчас, и все, кто онлайн, мы приветствуем вас. Мы благословляем вас именем Господа Иисуса Христа. Nous vous bénissons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Я очень рад видеть каждого из вас. И для вас, chacun d'entre vous. я думаю, тоже огромная радость увидеть ваших братьев и сестер во Христе Иисусе. Je pense aussi une grande joie de voir vos frères et sœurs en Jésus-Christ. Для меня одна из граней моей веры во Христа, Un angle de ma foi en Christ, которая отображается в том, qui se reflète du fait что я прихожу в этот день в Дом Божий que je viens en ce jour dans la maison de Dieu с целью avec un objectif. прославить Его C'est le glorifier и сказать Ему спасибо. et de lui dire merci. Но еще один момент, я всегда о нем размышляю, Encore un moment que je médite là-dessus, о том, что когда мы приходим сюда, когда мы собираемся вместе, c'est quand nous venons ici, quand nous nous réunissons ensemble, мы свидетельствуем перед духовным миром и перед людьми nous témoignons devant le monde spirituel et devant les hommes о том, что мы дети Божьи, о том, что Он наш Господь. que nous sommes les enfants de Dieu, qu'il est notre Seigneur. И как сказано в Коринфянах, Comme il est écrit dans l'Épître de Corinthe, потому что вы были куплены дорогой ценой, поэтому прославьте Бога в ваших телах. Corinthiens 1, 6, 20, car vous avez été rachetés à prix, glorifiez donc Dieu dans votre corps. И в этом месте мне нравятся два аспекта. Et j'aime dans cet endroit, il y a deux aspects. Во-первых, то, что мы были куплены. Premièrement, du fait que nous avons été rachetés. А вы знаете, чтобы что-то купить, должен быть кто-то, кто это продаст. Vous savez, pour acheter quelque chose, il faut qu'il y ait quelqu'un qui vend. Но не всегда кто-то согласен это продать. Кто-то бывает упрямый. C'est pas toujours que les gens sont en accord pour le vendre. Il y a d'autres qui ne veulent pas vendre. Но проблема у продавца была такова, что цена была настолько высока, что он не мог отказаться. Et le problème avec celui qui vend, que le prix a été tellement élevé qu'il ne pouvait pas refuser. И смерть не может удержать, Et la mort ne pouvait pas retenir. потому что цена была настолько высока. Parce que le prix était tellement élevé. И второй аспект, который идет в связи с этим, с первым, Et deuxième aspect par rapport au premier aspect, как вывод, comme la conclusion, потому что сказано «поэтому». parce qu'il est écrit, à cause de cela, Поэтому прославьте Бога в телах ваших. glorifiez donc Dieu dans vos corps. И честно, это пускай будет мое убеждение, Et en réalité, que ça soit ma conviction, но я не верю, что можно прославить Бога только в душе или внутри себя. je ne pense pas qu'on peut croire Dieu seulement à l'intérieur et dans son âme. Как мне говорил мой лидер всегда, Comme me le disait mon leader, оставьте в покое спинки кресел. laisse tranquille le dorsal de ta chaise. Не мните их во время служения. Ne le courbe pas pendant le ministère. Потратьте это время, чтобы прославить Его в телах ваших. Et que ce temps soit utilisé pour glorifier Dieu dans vos corps. Рукоплещите Ему, Acclamez-le поднимайте свои руки к Нему. et levez vos mains vers eux. Цените то время, которое есть у нас сейчас. Et valorisez ce temps que nous avons maintenant. Потому что есть люди, которые не имеют этой возможности. Parce qu'il y a des gens qui n'ont pas eu cette possibilité. Есть люди, которых притесняют за это. Et il y a des gens pour lesquels ils sont persécutés à cause de cela. Но давайте будем ценить и делать то, что мы можем. Et commençons à valoriser et faisons ce que nous pouvons faire. Скажите рядом соседу, я пришел сюда, чтобы прославить Его. Dis à ton voisin, je suis venu ici pour le glorifier. Давайте помолимся, благословим ход нашего служения и проповедующего. Пускай Бог даст ему слово для нас. Nous allons prier. Давайте встанем на свои ноги. Бог достоин. Le Seigneur mérite. Дорогой Отец наш Небесный, спасибо Тебе огромное за этот прекрасный день, за эту возможность, за это благословение, что мы сегодня отдыхаем, не работаем, за то, что нам это открыто.
Мы благодарим Тебя, Господь. Мы просим Тебя, пожалуйста, благослови ход этого служения, благослови проповедующего, Господь. Пускай все, что будет сказано, будет для нас живо и действенно во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе. Тебе одному слава, хвала и честь, наш Бог. Во веки веков. Пусть весь народ Божий скажет Аминь. Amen. Давайте благословим наших детей Et nous и allons прославим bénir nos Господа. enfants et nous allons glorifier le Seigneur. Дети могут выходить по себе. Les enfants, venons, on va prier pour vous. Это очень важно для них. C'est très important pour les enfants. Я считаю, что когда мы благословляем своих детей и уповаем на Господа в этой ситуации, то это огромный шаг веры, то, что мы доверяем Богу. Je pense que quand nous bénissons nos enfants, nous les confions au Seigneur. C'est un pas de foi et nous faisons confiance à Dieu. Есть очень много учений, как воспитывать детей. Il y a beaucoup d'enseignements comment éduquer les enfants. Но мой личный опыт, Et mon expérience personnelle, есть такое понятие, как благодать Божья. il y a cette compréhension qu'on appelle la grâce de Dieu. И она намного больше этих книг и учений. Elle est beaucoup plus grande que tous les enseignements et tous les livres. Давайте молиться, а то уже некоторые Nous allons нервничают. prier, nous allons bénir les enfants. Дорогой Господь, спасибо Тебе огромное. Спасибо Тебе огромное за каждого ребенка, который вышел и который есть в наших семьях, Господь. Спасибо Тебе большое. Мы благословляем их во имя Иисуса Христа. Мы запрещаем дьяволу какие-либо атаки на них. Разрушаем все планы дьявола на этих детей во имя Иисуса Христа. Мы благословляем их и мы провозглашаем, что они будут идти Твоими путями, Господь. Они будут светом и солью для этого мира. Спасибо Тебе, Господь, за огромную привилегию, что Ты доверяешь нам этих людей, этих детей. Спасибо Тебе. Мы просим Твоей милости и благодати, Твоей мудрости на нас, родителях, Господь, чтобы поступать правильно, чтобы быть хорошим примером для них, Господь. Спасибо Тебе большое. Мы благодарны Тебе за каждого из них, благословляем их во имя Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь. Nous te remercions pour cette journée. Мы благодарим Тебя за этот день. Merci pour ta présence parmi nous. Спасибо за Твое присутствие среди нас. Merci parce que tu es là, tu agis. Спасибо, что Ты здесь, Ты действуешь. Et nous voulons encore te dire merci pour ta grâce qui s'est renouvelée aujourd'hui. И мы хотим еще раз сказать Тебе спасибо за благодать, которая обновилась сегодня. Merci mon Dieu parce que ce n'est pas un acquis de se mettre debout. Спасибо Тебе, Господь, потому что это не то, что заположено, просто Mais встать. par ta grâce, tu nous as permis d'être ici Но по aujourd'hui. Твоей милости Ты позволил нам быть здесь сегодня. Père, nous voulons encore te dire merci pour nos familles. Отец, мы хотим еще сказать спасибо за наши семьи. Merci pour nos enfants. Спасибо за наших детей. Merci pour mon frère et ma soeur. Спасибо за моего брата, за мою сестру. Merci que je peux être dans l'assemblée de Dieu. Спасибо, что мы можем быть в Доме Божьем. Dans l'assemblée de Dieu, c'est là où tu nous parles. В Доме Божьем, это там, где Ты говоришь к нам. C'est là où tu parles à chacun d'entre nous. Ты говоришь каждому из нас. Et tu nous fortifies. И Ты укрепляешь нас. C'est là où nous entendons ta parole. Это там, где мы слышим Твое Слово. Cette parole qui change notre vie. Это Слово, которое меняет нашу жизнь. Cette parole qui nous amène à un autre niveau. Это Слово, которое переводит нас на другой уровень. Oh, nous voulons encore te glorifier. Мы хотим прославить Тебя еще. Nous voulons encore te glorifier, Papa. Мы хотим прославить Тебя еще раз. Nous voulons que Jésus soit élevé. Мы хотим, чтобы Иисус был прославлен. Qu'il soit élevé dans notre église. Он был прославлен в нашей Qu'il церкви, soit élevé dans nos corps. в наших телах, Dans tout ce que nous faisons. во всем, что мы не делали. Et que nos cœurs soient ouverts à toi, Papa. Чтобы наши сердца были открытыми для Тебя. Oh, Shatakaya Bababara Brobokoso. Rikaya Bababara Barabase. Saint-Esprit, Дух Святой, prends le contrôle de ce moment. возьми контроль этого времени. Prends le contrôle de ce culte. Возьми контроль над этим собранием. Comme tu l'as fait dès le début. Как Ты это сделал от начала. Continue à nous bénir. Продолжай благословлять нас. Continue à toucher nos cœurs. Касаться наших сердца. Pour que nos cœurs soient ouverts à recevoir ce que tu as promis pour nous. Чтобы сердца наши были открытыми, принять то, что Ты приготовил для нас сегодня. Oh, nous voulons
te dire que tout ce qui va se passer ici, nous allons rendre toute la gloire à I Jésus-Christ. my сказать себе, за все, что будет здесь происходить, мы хотим воздать всю славу Иисусу. Il n'y a que Jésus qui mérite la gloire. Только Иисус, только Ему достоин вся слава. Inspire les paroles de notre bouche Господь, вдохнови слова наших уст, pour que nous soyons le canal для того, чтобы нам быть каналом, par lequel tu vas bénir ton peuple, через который ты будешь благословлять par свой lequel народ, tu vas me bénir. через который ты будешь меня Et благословлять. que je diminue et que toi tu montes en moi, Чтобы я уменьшился, но ты возвеличивался. que tu prends le contrôle Чтобы ты взял контроль. et que tout ce qui sera prononcé И ici, чтобы все, что будет здесь que здесь ça sera сказано, sous ton contrôle. это будет через твой контроль. Et maintenant je déclare dans l'assemblée И сейчас я провозглашаю на собрании, que tout esprit ici présent что всякий дух, который здесь присутствует, puisse être à l'écoute de la parole чтобы он повиновал со слову. et que tout esprit qui vient pour la distraction, И чтобы всякий дух, который приходит для того, чтобы отвлекать нас, maintenant dans le nom puissant de Jésus, je le lis прямо сейчас во имя Иисуса Христа я связываю et его. je le demande de quitter cet endroit. Я говорю, чтобы он покинул это место. Maintenant même dans le nom puissant de Jésus. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Maintenant même dans le nom puissant de Jésus. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Que toute maladie Чтобы всякая болезнь et tout ce qui empêche ton peuple de te glorifier, и все, что mешает народу твоему прославлять que тебя, ce qui empêche ton peuple de regarder à toi, все, что mешает твоему народу смотреть на тебя, que ça soit détruit maintenant même dans le nom puissant de прямо Jésus. сейчас во имя Иисуса Христа. Oh, je déclare le rétablissement. Я провозглашаю восстановление. Je déclare la santé. Я говорю здоровье. Je déclare le sang qui est purifié. Я говорю кровь, которая очищена. Je déclare les articulations qui fonctionnent correctement. Я говорю на суставы, которые нормально функционируют. Je déclare que les oreilles qui étaient bouchées s'ouvrent maintenant même dans le nom puissant de Я говорю, Jésus. чтобы уши, которые не слышали, могли открыться во имя Иисуса Que Христа. le mot de tête qui embêtait ton peuple puisse le lâcher maintenant même. Чтобы головные боли, которые мешали твоему народу, они покинули их во имя Иисуса. Le mal au niveau de la plante des pieds, que ça parte maintenant même dans le Боли nom в puissant стопу de ног, Jésus. да, покидается во имя Иисуса Христа. Que le mal au niveau du dos puisse partir maintenant même dans le nom puissant de Боль в спине, Jésus. да, покидает во имя Иисуса Христа. Que le battement du cœur qui n'est pas normal, qu'il puisse se régulariser Чтобы сердцебиение, которое неправильно, оно могло восстановиться dans le nom puissant de Jésus. в могущественном имени Иисуса. Oh, que le problème au niveau de l'estomac puisse être résolu maintenant même. Чтобы желудочные проблемы, они были разрешены. Il y a assez de grâce de Dieu dans cet endroit. Достаточно благодати Божьей на этом Il y a месте. assez de grâce pour que Dieu puisse te toucher. Достаточно благодати, чтобы Бог мог прикоснуться к Il y тебе. a assez de grâce que Dieu puisse me toucher. Достаточно благодати, чтобы Бог мог коснуться ко мне. Oh, le mal au niveau des articulations. Боли на уровне суставов. Je parle du genou droit. Я говорю о правой колене. Maintenant même dans le nom puissant Прямо de Jésus. сейчас во имя Иисуса Христа. Que tu sois dans la salle, que tu sois en ligne. Чтобы ты в зале здесь или ты онлайн с нами. Reçois cette parole. Принимай это слово. Reçois cette parole. Принимай это слово. Alléluia. Аллилуйя. Shakayamarabashite. Père, nous voulons te glorifier encore. Отец, мы хотим еще раз прославить Тебя. Nous voulons encore glorifier le nom de Мы Jésus. хотим еще раз прославить имя Иисуса. Que Jésus seul soit glorifié dans cet Чтобы endroit. только Иисус был прославлен на этом месте. Que Jésus seul soit élevé dans cet endroit. Чтобы только Иисус был возвеличен на этом Que месте. Jésus seul soit élevé dans nos corps. Чтобы только Иисус был возвеличен в наших телах. Que les cœurs soient ouverts aujourd'hui à recevoir ta Да parole. будут сердца открытыми принять Твое Слово. Et que tu puisses toucher Чтобы ты мог прикоснуться dans le nom puissant de Jésus. в могущественном Dans le имени nom Иисуса. puissant de Jésus. В могущественном имени Nous Иисуса. avons ainsi prié. Мы молились. Amen. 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 Acclame le Seigneur, c'est Воздай Богу avec славу. moi. Аллилуйя. Alléluia. Alléluia. J'aimerais te demander de choisir 2-3 personnes et de les saluer, de dire que le Seigneur t'aime. Скажи тому, кто рядом с тобой, Бог любит тебя. Одному брату, второму брату, сестре, скажи, Бог любит тебя. Amen. Spasiba. Spasiba, большое, que le Seigneur vous bénisse. Le Seigneur est bon. Бог благ. Amen. Amen. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Если согласен со мной, скажи Амен. Amen. Amen. Dieu a permis que nous soyons ici, toi et moi.
Bog pazoli shobit bubuli sivone zies. Parce qu'il a une parole pour toi, il a une parole pour moi. Patamusha au niveau slova de la tibia, au niveau slova de la miniam. Amen. Amen. J'aimerais t'encourager à voir que tout ce qui se passe dans ta vie et là où tu te trouves, ce n'est pas toujours un hasard. Якачу ободрить тебя, сказать, что все, что происходит в твоей жизни, там, где ты живешь, и то, что ты проходишь, это не случайно. Parfois, on a l'impression que c'est un hasard. Иногда нам кажется, что это чисто случайность. Parfois, tu as l'impression que tu n'as pas pu aller dans un autre endroit, mais tu es venu ici, c'est un hasard. Иногда тебе кажется, что ты должен был быть в другом месте, но ты сюда пришел все-таки. Ну так просто случайно. J'aimerais te dire que Dieu a quelque chose de spécifique pour toi. Я хочу сказать тебе, что у Бога есть что-то специфическое только для тебя. Amen. Amen. Et quand tu traverses des saisons dans ta vie, И когда ты проходишь какие-то сезоны в твоей жизни, ou bien quand tu grandis, или когда ты возрастаешь, et quand tu vas juste atteindre la maturité, и когда ты достигаешь зрелости, ou bien quand tu vas vers l'objectif que Dieu a pour ta vie, или когда ты идешь, подходишь к той цели, которая у Бога для тебя есть, Dieu va amener la parole. Бог даст слово. Dieu va amener la parole qui va te fortifier. Бог даст слово, которое укрепит тебя. Dieu va te donner la parole qui va te faire du bien, Бог даст слово, которое просто вдохновит тебя, qui va te rassurer. который даст тебе мир. Dis Amen si tu es avec Скажи moi. Амен. Amen. Амен. Ce que j'ai remarqué dans la vie, То, что я заметил в жизни, tu ne peux pas passer du premier niveau au deuxième niveau facilement. ты не можешь проходить из первого уровня на второй уровень так просто легко. Tu as besoin de faire un effort. Тебе нужно какие-то усилия прилагать. Tu as besoin de la parole. Тебе нужно слово. Tu as besoin de t'asseoir sur la parole de Dieu. Тебе нужно просто быть укрепиться в слове. Il y a des moments où tu as besoin de marcher seulement dans la foi. Тебе есть момент, когда тебе нужно просто ходить верой. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a déjà eu des moments comme ça? И тут есть человек, который такой переживал такой. Moi, je me rappelle quand j'étais en Ukraine. Я помню, когда был в Украине. Je ne sais pas pourquoi je parle de ça, mais ce n'est pas encore ma prédication. Я не знаю, почему об этом говорю, но это еще не моя проповедь. J'avais une voiture. У меня была машина. Si je me réveille le matin pour aller à l'église, Если я просыпаюсь утром, чтобы пойти в церковь, je ne savais pas si elle va fonctionner. то есть когда я собирался в церковь, когда просыпался утром, я не был уверен, она заведется или нет. C'était toujours une grâce. Всегда это было по благодати. Donc quand je venais, je la mettais, quand ça s'allumait, gloire à Dieu. Вот когда подходил к ней, я заводил, и когда она, если она завелась, то слава Богу. Amen. Amen. Et quand je suis arrivé ici au Canada, И когда я сюда приехал в Канаду, on a acheté une première voiture qui était rouge. мы купили первую машину, она была красная. Et cette voiture n'avait pas l'air conditionnaire. И в этой машине не был, кондиционер не работал. Et quand on arrivait au feu rouge, И когда мы подъезжали к красному светофору, tellement qu'il faisait chaud, настолько было жарко, j'ouvrais les portières я всегда открывал двери pour faire rentrer un peu de l'air frais. для того, чтобы чистый воздух заходил. Les enfants me disaient, mais papa, qu'est-ce que tu fais là? Но дети со мной говорили: папа, что ты делаешь? Moi, je leur disais que le jour que le Seigneur va nous bénir une belle voiture, vous allez reconnaître que Dieu est bon pour nous Я им aussi. говорил, когда наступит день, когда Бог благословит нас прекрасной машиной, тогда вы узнаете, что Бог благ. Amen. Amen. Alors aujourd'hui, je vais partager avec nous И сегодня я поделюсь с нами sur le thème на тему la foi vient de ce que tu entends. вера приходит от слышания. Amen. Je me rends encore dit d'une autre manière, qu'est-ce que toi tu entends? Я еще другими словами я могу сказать, что же ты слышишь? Amen. Amen. Si tu es avec moi, dis Amen. Если ты со мной, скажи Amen. Alors, avant de commencer le culte, je ne peux pas commencer sans dire merci à notre pasteur qui nous donne cette opportunité, cette possibilité de partager la parole avec nous. Я не могу начинать проповедовать, прежде нежели я скажу спасибо нашему пастору, который позволяет мне проповедовать. Et j'aimerais que nous apprécions le Seigneur pour sa vie, que nous acclamons le Seigneur pour lui. Я хочу поблагодарить Бога за его жизнь. Amen. Amen. De la même manière que tu acclames pour ton pasteur, c'est comme ça qu'on va acclamer pour toi. Тоже таким же образом, как ты радуешься за своего пастора, таким же образом будешь радоваться за тебя. J'aimerais qu'on recommence encore, qu'on apprécie le Seigneur pour sa vie. Я хочу им повторить, чтобы мы поблагодарили Бога за нашего пастора. Amen. Amen. On acclame le Seigneur pour sa vie. Amen. Мы благодарим Господа за него. Amen. Amen.
Alléluia. Alléluia. Donc aujourd'hui, je vais parler de ce que tu entends ou bien la foi vient de ce que toi tu entends. Сегодня я буду говорить о том, что ты слышишь. Или же вера приходит от того, что ты слышишь. Amen. Аминь. Pose la question à ton voisin, à ta voisine. Спроси у своего соседа. Qu'est-ce que tu entends maintenant? Что ты слышишь прямо сейчас? Pose la question. Задай ему вопрос. Qu'est-ce que tu entends maintenant? Что ты слышишь сейчас? Amen. Аминь. Mais tu n'entends pas qu'il y a la facture qu'il faut payer là. Сейчас ты не слышишь, что нужно заплатить какой-то там фактуру, какой-то счет надо платить. Tu n'entends pas que demain c'est lundi, je vais aller au travail. Я же не думаю, что сейчас ты слышишь, слушаешь, о, завтра на работу, понедельник. Tu n'entends pas que vous avez oublié quelque chose à la maison. Сейчас ты думаешь, твои мысли, ты не слышишь о том, что ты что забыл дома. Ma question pour toi et pour moi, Мой вопрос к тебе и к себе самому. qu'est-ce que toi tu entends? Что же ты слышишь? Qu'est-ce que moi j'entends? Что же я слышу? Vous savez, il y a tellement beaucoup de voix qui sollicitent nos oreilles pendant ces dernières années que nous avons grandi. Знаете, столько голосов, которые хотят занимать нашу жизнь в последнее время. Nous sommes constamment bombardés de messages, Постоянно мы слышим разные сообщения. de publicités, Или реклама, des nouvelles, или новости. les opinions d'autres personnes. Мнение других людей. Il y a d'autres personnes qui vont dire que maintenant, il ne faut plus être petite, il faut être gros. Il y a другие скажут, нет, сейчас такая тенденция, сейчас такая мода, нужно быть чуть-чуть крупным. Il faut maintenant avoir un pantalon qui est déchiré. Нужно иметь порванные брюки. Il faut maintenant faire ceci. Нужно делать одно. C'est maintenant le jaune qu'il faut porter. Нужно теперь носить желтый цвет. Il y a tellement d'informations qui viennent vers nous, Столько информации к нам поступают, parfois même, иногда даже, qui nous poussent à nous poser des questions sur nos valeurs. настолько мы получаем новую информацию, что иногда даже они ставят под сомнение наши ценности, Sur notre famille. наши семьи. Est-ce que c'est la bonne famille pour moi? Вообще, это ли есть настоящая, это вообще семья. Нормально для меня, это моя семья вообще должна Bon, быть. je ne parle pas de l'emploi. Я не говорю о работе. Je ne parle pas de ton directeur. Я не говорю о твоем директоре. Quand tu viens, tu dis, est-ce que c'est vraiment le bon directeur? Когда ты приходишь работать, вообще, это вообще настоящий директор, вообще мой директор или нет? Amen. Аминь. Donc nous vivons dans un monde là où il y a beaucoup de voix. Мы живем в том мире, где есть множество голосов. Ce que nous croyons, ce que nous écoutons, va déterminer ce que nous allons croire. То, что мы слышим, будет определять то, во что мы будем верить. Dans tout le bruit, dans tous les messages, dans toutes les sollicitations que nous avions, Вот в этом шуме, который мы принимаем, слышим вокруг нас, l'ennemi a un objectif, у врага одна лишь цель. c'est de nous distraire, Это развлечь нас. c'est de nous apporter le doute, Чтобы привести нам сомнения. pour que nous n'arrivions pas au point où Dieu a voulu que nous arrivions. Для того, чтобы мы не дошли до той точки, куда Бог хочет, мы подошли. Dis Amen si tu es avec moi. Скажи «Амен», если ты со мной. Amen. Et beaucoup de choses que nous entendons comme les nouvelles И множество вещей, что мы слышим как новости, viennent nous toucher, они касаются нас. des changements dans le monde, Перемены в этом мире, des bouleversements, такие, которые перемены, перемены, такие глубокие перемены в этом мире, que ce soit au travail, хоть на работе, tout cela c'est pour amener le doute dans notre cœur. цель их привести сомнение. Tu as entendu que l'autre personne a eu telle maladie. Ты слышишь, что тот человек так заболел такой болезнью? Ты слышишь? Tu Ты commences слышала? à te regarder. Ты начинаешь на себе проверять. Est-ce que moi aussi j'ai ce genre de symptômes? Эти симптомы у меня есть или нет, эти симптомы? C'est le doute que l'ennemi est en train de s'aimer. Это сомнение, которое враг в тебе пытается сеять. Amen. Аминь. L'ennemi ne va pas t'attaquer sans passer par le doute. Враг не будет атаковать тебя, если прежде он не попытается тебе дать сомнение. Le doute, c'est une ouverture, c'est une première intention. Quand tu acceptes, tu t'ouvres à lui. Сомнение – это первая дверь. И когда ты обращаешь на него внимание, тогда ты открываешь полностью дверь. Amen. Аминь. Alors quand nous avons le doute, ça nous empêche de recevoir pleinement les promesses de Dieu. Когда у нас есть сомнения, они мешают нам принимать полностью сполна Божье благословение к нам.
Amen. Amen. Alors, je vais lire la parole de Dieu Я прочту Слово Божие dans Jacques, le premier chapitre, в книге Якова в 1 главе. le verset 6 au verset 7. 6 и 7 стих. Jacques, le premier chapitre, Яков, 1 глава, le verset 6 au verset 7. 6 и 7. La Bible déclare, Библия говорит нам, mais qu'il demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par le vent et poussé de côté et d'autre, et que tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose de la part de Dieu. Amen. Послание Якова, 1 глава, 6 и 7 стих. Но да просит с верою, немало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Amen. Аминь. Là où il y a la foi, Там, где есть вера, le doute vient toujours s'installer. всегда сомнение пытается там находиться. Le doute vient s'installer parce que c'est l'ennemi qui l'envoie Сомнения приходят, потому что именно враг посылает его к тебе. pour un seul objectif, С одной целью лишь. pour que nous ne recevons pas pleinement les promesses ou bien la promesse de Dieu. Чтобы мы не приняли полностью Божье обещание. Или же Божьи обещания. Dis Amen si tu es avec moi. Скажи аминь, если ты со мной. Aujourd'hui, nous allons parler de un des principaux principes fondamentaux du royaume de Dieu. Сегодня мы поговорим об одном из основных принципов Царства Божьего. Nous allons parler de ce que nous écoutons, Мы будем говорить о том, что мы слышим, à quoi nous prêtons notre oreille, на что мы обращаем наше внимание. car ce que nous écoutons Потому что то, что мы слышим, influence nos pensées, влияет на наши мысли, ça influence nos décisions влияет на наши решения, et en plus ça vient influencer notre foi. и еще больше потом приходит влияет на нашу веру. Amen. Аминь. Si tu entends les gens entrer dans un certain environnement en train de parler de ce qui est mal, tout le temps, mal, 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 Если ты входишь в то помещение или в том окружении, где люди в основном только плохо и говорят, tu vas avoir tendance à penser que le mal là, c'est la bonne chose. со временем тебе будет казаться, что то плохое, которое они говорят, и является нормальным. C'est quelque part une certaine foi, mais qui n'est pas la foi en Dieu. В каком-то смысле это тоже вера, но это не Божья вера. Dis Amen si tu es avec moi. Скажи аминь. Alors, mais c'est quoi la foi? Nous connaissons avec vous quelle est la définition de la foi. Хорошо, но в конце концов, что же есть вера? Мы с вами знаем определение веры. Or, la foi est l'assurance des choses qu'on espère et la conviction de celles qu'on ne voit pas. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Hébreux 11, le chapitre 1. Это послание к евреям, 11 глава, стих 1. Vous et moi, nous avons différentes sortes de foi. Мы все с вами имеем разный тип веры. J'ai pris un peu, en regardant dans la Bible, quelques foi qui existent. Я, смотря в Библию, я посмотрел несколько типов веры, которые есть. Nous avons la foi naturelle. У нас есть естественная вера. La foi qui apparaît à la suite d'une certaine expérience que nous avions. Вера, которая появляется, исходя из каких-то событий, которые с нами произошли. La foi qui se base sur notre intelligence. Вера, которая базируется на наш ум, Par на exemple, наши знания. Например, je traverse la route, я перехожу дорогу, au feu vert, зеленый светофор, il n'y aura jamais un accident. по идее, не должна быть авария. J'ai fait ça une fois, Я это делаю один раз, j'ai fait deux fois, делаю второй раз. et la troisième fois, j'ai la foi que ça va se passer comme ça. Третий раз я буду иметь уверенность, что именно так и будет случаться. Il n'y a rien de mauvais avec ça. В этом ничего плохого. Mais il y a la foi Но также есть вера, qui nous permet de venir à Dieu. которая позволяет нам прийти к Богу. C'est la foi salvatrice. Это спасительная вера.
Nous pouvons le lire dans Éphésiens 2, le chapitre 8. Możemy to przeczytać w Efesjanam 2, stich 8. Je répète, Éphésiens, le chapitre 2, le verset 8. Efesjanam 2, stich 8. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu. Efesjanam 2, 8. Ибо благодатью вы спасены через веру, и это не от вас, Божий дар. Amen. Amen. Donc là, nous voyons, c'est une autre foi qui nous permet de venir à Dieu. Тут мы видим, что это другая вера, которая позволяет нам прийти к Богу. Dans l'évangile de Jean, le chapitre 3, le verset 16, В Евангелии от Иоанна, 3 главу, стих 16, la Bible déclare Библия говорит, que Dieu a tant aimé le monde что Бог возлюбил мир qu'il a envoyé son Fils unique, настолько, что Он послал Сына Своего Единородного, afin que quiconque croit, дабы всякий верующий ne périsse point, не погиб, mais qu'il ait la vie éternelle. но имел жизнь вечную. Amen. Amen. Ça, c'est une foi qui nous permet d'être sauvés. Это вера, которая позволяет нам быть спасенными. Mais de l'autre côté, quand nous lisons le premier passage de notre le texte de base aujourd'hui, qui est Romains 10, 17, Но с другой стороны, когда мы читаем Римлянам 10, 17, il nous dit ainsi la foi vient de ce qu'on entend, и там написано, что вера приходит от того, что мы слышим. et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. И то, что мы слышим, приходит от слов Христа. Dis Amen si tu me suis. Амен. Je vais te faire remarquer quelque chose. Я тебе дам просто подумать над чем. Je ne sais pas comment tu lis la Bible. Moi, quand je lis la Bible, Я не знаю, как читаешь Библию, но когда я читаю Библию, j'aime toujours poser des questions parce que chaque mot qui est là, c'est pas par hasard. я всегда люблю задавать вопросы, потому что каждое слово, которое там есть, это не случайно. Ici, on dit ainsi la foi vient. Здесь написано, итак, вера от, то есть приходит от. Donc, ça veut dire que la foi, on ne la trouve pas quelque part. Значит, веру мы не можем найти веру где-то. La foi vient de quelque part. Но вера, она приходит от. La foi n'apparaît pas juste comme ça. Вера так просто не появляется. C'est pas par hasard. Это не так просто случайно. La foi naît Вера рождается de ce qu'on a entendu от того, что мы услышали, et la foi grandit. и вера возрастает. Il y a une petite foi Есть маленькая et il y a вера, une grande foi. есть большая вера, Comme Jésus avait dit, как сказал Иисус. homme de peu de foi. Маловерие. Amen. Амен. Donc, ce que nous entendons, Значит, то, что мы слышим, c'est ça qui nous apporte la foi. именно оно и приносит веру в нас. En d'autres mots, Другими словами, la capacité pour nous de faire apparaître la foi en nous, способность, чтобы вера в нас появилась, c'est d'écouter. это, чтобы мы могли иметь эту способность слышать. Et de la même manière, И таким же образом, le diable pourrait apporter le doute dans ma vie et dans ta vie. дьявол для того, чтобы принести сомнения в моей Il envoie également le message. он также посылает какие-то сообщения свои. Dis Amen si tu es d'accord avec moi. Амен, если ты согласен. Voilà pourquoi toi et moi, nous avons la responsabilité Вот почему ты и я, мы имеем ответственность de ce que nous entendons. того, что мы слышим. Est-ce que tu as déjà eu un cas, par exemple, tu étais bien, tout allait bien, tu étais content, tu avais la joie, tu as prié le matin, tu as bien mangé, tu te reposes et là, tu entends un message qui vient bouleverser ta paix. Я не знаю, у тебя такое уже бывало, что ты встал нормально, позавтракал, там все сделал нормально, в радости, мир, и вдруг какое-то событие, какое-то сообщение приходит, какая-то новость, которая прямо будораживает все внутри тебя. Est-ce que ça t'est arrivé déjà? Это с тобой уже случалось такое? Ou bien, ce qui est venu là, tu commences à croire c'est comme ça. Или же то, что пришло, ты начинаешь просто верить, что это именно так. Amen. Amen. Et c'est l'important de faire attention à ce que tu entends. Поэтому настолько важно обратить внимание, что же я слышу. Amen. Amen. Nous ne pouvons pas arrêter ou bien demander à d'autres personnes de ne pas parler. Nous ne pouvons pas le faire.
Мы не можем запретить другим людям разговаривать или о чем-то говорить. Mais tu peux choisir qu'est-ce que tu laisses rentrer dans tes oreilles. Но ты можешь выбирать, что же ты позволяешь входить в твои уши. Je peux choisir de faire rentrer ce qui rentre dans mes oreilles. Я могу решить, позволить, или как же мне, что я позволю входить в мои уста, Amen. в мои уши. Amen. Аминь. Et ce qui est important également, c'est l'environnement dans lequel tu te trouves. То, что также очень важно, именно обстановка, в которой ты находишься, окружение твое. Je prends un exemple. Я беру пример. Tu travailles dans une entreprise, Ты работаешь в предприятии, là où à la pause, где во время перерыва, tes amis critiquent les pasteurs ou bien les églises. где во время перерыва просто друзья твои там, ну, как соработники, они обсуждают постоянно там церкви, там служителей, пасторов. Et toi, en tant que bon chrétien, tu ne veux pas rentrer dans la discussion. И ты, как настоящий христианин, ты не хочешь войти в эти разговоры. Mais tu es assis à côté. Но ты там сидишь. Premier jour, Первый день, deuxième jour, второй день, troisième jour, третий день, un mois. месяц. Tout ce qu'ils sont en train de dire là-bas, Все, что они говорят там, petit à petit, va rentrer dans tes oreilles. мало-помалу войдет в твои... Petit à petit, va commencer à te formater. Мало-помалу начнет на тебя влиять. Va commencer à t'apporter le doute. Мало-помалу начнет приносить тебе сомнения. Or, la foi dont nous parlons, la foi de Dieu, Но вера, о которой мы говорим, вера Божья, c'est celle qui vient de ce qu'on entend de la parole de Dieu. это та, которая приходит от того, что мы слышим, но от того, что мы слышим из Слова Божьего. Amen. Аминь. Quand Dieu dit que tu es béni, Когда Бог говорит, что ты благословлен, ça veut dire que tu es béni. это означает, ты благословлен. Dis Amen avec moi. Скажи аминь со мной. Amen. Amen. Peut-être je ne vois pas encore la bénédiction. Может, я пока не вижу благословения. Mais la parole de Dieu déclare que je suis béni. Но Слово Божье говорит, что я благословлен. Si je vais déclarer cette parole, Если я буду говорить это слово, tu vas avoir l'impression que tu la déclares, mais tu l'entends toi-même. но тебе будет сказать, то есть, потому что ты будешь об этом говорить, но ты также будешь сам себя слышать, то, что ты говоришь. Amen. Аминь. Voilà pourquoi tu vérifies qu'est-ce que j'entends, qu'est-ce qui vient. Est-ce que c'est le doute? Est-ce que ce sont les paroles de la peur, de la crainte? Поэтому настолько важно проверять, что же я слышу. Это слова страха или же слова боязни. Amen. Аминь. Parfois, tu es dans un projet, Иногда у тебя есть какой-то проект tu vas acheter quelque chose, или какой-то план, ты хочешь что-то купить, tu veux faire quelque chose, ты хочешь что-то сделать, tu veux commencer une nouvelle vie, ты хочешь начинать какую-то новую жизнь, une nouvelle période dans ta vie, какой-то новый этап твоей et tu жизни. prends la décision. И ты принимаешь какое-то решение. Je veux faire tel pas. Я приму такой шаг. Au moment où tu prends la décision, Как только ты принимаешь это решение, tu entends la voix. ты слышишь голос. Tu entends les gens parler. Ты слышишь, как люди говорят. Oh, c'est pas possible. О, это невозможно. Oh, c'est au Canada. Это же Канада. Oh, c'est difficile. Это трудно. Ah, Alléluia. Аллилуйя. Je me suis rappelé Я вспомнил, quand je suis arrivé au Canada. когда я приехал в Канаду. Quand je suis arrivé, j'avais besoin d'une voiture. Когда я приехал, мне нужна была машина. Donc j'ai pris la première voiture que je vous ai dit, la rouge là. Я купил первую машину, которую я вам говорил, которая красная машина. Mais avant d'acheter cette voiture, j'avais besoin de passer le permis de conduire. Но прежде чем купить эту машину, мне нужно было сдать на права. Alors, tous les amis qui étaient venus avant moi au Canada, И все друзья, которые были до меня в Канаде, которые приехали в Канаду, tout le monde me disait que ici, tu ne peux pas passer l'examen de conduite. здесь говорят, что экзамен сдать права-то не забудь об этом. Il dit, c'est pas possible. Это невозможно. Et j'ai eu la malchance de parler avec un ami qui avait déjà donné 10 fois. И мне не повезло. Я поговорил с кем-то, он 10 раз не сдавал экзамен. Il dit, moi là, ça fait 10 fois. Он говорит, видишь мой пример, я 10 раз не мог сдать. Il dit, toi, je ne sais pas. Тебя я не знаю вообще. Et moi, j'ai commencé à prier. И я начал молиться. Je dis, Seigneur, Я говорю, Господь, comment je peux donner 10 fois l'examen? как это я могу 10 раз один экзамен сдавать? Je dis, non, c'est pas possible. Ну это же невозможно. Mais c'est conduire, comment je peux pas? Ну это же просто водить, как это не Alors, смогу водить. là, ça a commencé. J'ai reçu la parole que lui m'avait donnée. Знаете, я услышал то, что он мне рассказал.
Et mon esprit commençait à se battre avec ça. И мой дух начал не соглашаться, просто воевать против этого. Il dit, comment tu peux pas donner l'examen? Как это ты можешь не сдать экзамен? Alors j'ai commencé à prier. Я начал молиться. Et un jour, И однажды, l'Esprit de Dieu me dit, sors, Дух Божий говорит мне, выйди. sors de chez toi. Выйди из своего дома, просто выйди. Je sors. Я вышел на улицу. Et je vais au croisement, c'est à Côte-des-Neiges. Là, il y a un croisement, je crois, Côte-des-Neiges et Plamondon. Я думаю, что там, скорее всего, там на перекрестке, там улица Côte-des-Neiges и Пламандон. Et là, j'étais debout. И я просто стоял. Maintenant, l'Esprit me dit, commence à voir quels sont les conducteurs qui sont dans les véhicules qui passent. И Дух Божий говорит мне, теперь, обращай внимание, кто является водителями тех машин, которые проезжают. Кто там водит эти машины? Je regarde, le premier chauffeur qui passe, Я смотрю, первый, кто прошел, c'est une femme âgée. это такая пожилая женщина. Le deuxième, c'est un jeune. Второй, какой-то молодой парень. Je vois encore, c'est un homme qui passe. А потом какой-то мужчина проехал. Et je vois que tout le monde conduit. Я смотрю, не все же водят машины. Je dis, oh, mais pourquoi moi je ne peux pas conduire? Я говорю, тогда почему я тут не могу сдать экзамен? Là, ça dit, moi aussi, je peux donner l'examen. Я тоже могу пройти экзамен, сдать. Et là, en moi, je commence à sentir qu'il y a quelque chose qui monte. И внутри меня я начал чувствовать, что что-то начал просто подниматься. Après, je dis, je vais donner l'examen. Я потом говорю, нет, я этот экзамен сдам. Et en ce moment, l'examen, on donnait tous à Henri Bourassa. И в то время экзамен нужно было сдавать, все именно сдавали именно Henri Bourassa. C'est ceux qui connaissent Henri Bourassa, c'est la salle qu'on dit qui est la plus dure. И все, которые знают Henri Bourassa, обычно там, где сдают экзамен, там, где самое трудное. J'ai dit que je vais aller là-bas, je donne une fois et je finis ça, je prends le permis, finito. Я сказал, хорошо, я пойду сдам экзамен именно там. Я только один раз сдам, получу свои права и закончил с этим. Et je suis parti là-bas. И я туда поехал. Du premier coup, j'ai donné mon examen. И вот с первого раза я сдал экзамен. Et maintenant, quand je suis revenu à la maison, И когда я пришел домой, je me dis stop. я сказал, стоп. Mais lui là, qu'est-ce qu'il me disait? Mais тот друг, что он мне говорил? Ce qu'il est en train de me dire, То, что он мне рассказывал о себе, ça va commencer à affecter le peu de foi que j'avais. начало влиять на ту маленькую веру, которая у меня была. Le doute commençait à s'installer dans mon cœur. И сомнение начинало просто занимать место в моем сердце. Voilà pourquoi quand tu entends la parole de Dieu, la foi vient en toi, la foi de Dieu. Вот почему, когда ты слышишь Слово Божие, тогда вера начинает приходить в твое сердце. Именно вера Божья. Et quand tu n'entends pas la parole de Dieu, Но с другой стороны, когда ты не слышишь Слово Божие, parce que je sais que si tu n'entends pas la parole de Dieu, tu entends d'autres voix. Moi aussi, j'entends d'autres voix. я понимаю прекрасно, что если ты не слышишь Слово Божие, ты слышишь другие слова. Amen. Точно как и я. Amen. Amen. Ça, c'est clair là. Это ясно. Donc, si ce n'est pas la foi qui vient, Значит, если это не вера, кто c'est le приходит, doute qui va venir. значит, это сомнение, которое C'est des приходит. questions. Est-ce que? Это вопросы. Вот неужели? Alors, dans Marc, le chapitre 4, le verset 24, В Евангелии от Марка, 4 глава, стих 24, Jésus dit ceci. Иисус сказал такие слова. Prenez garde à ce que vous entendez. Марка 4:24. И сказал им Иисус, замечайте, что слышите. Nous devons faire attention aux paroles que nous laissons rentrer en nous. Нам нужно замечать или же обращать внимание на те слова, которые мы пускаем внутри себя. Nous devons être vigilants. Нам нужно быть бдительными. Nous devons être vigilants. Нам нужно быть бдительными. Vous saviez, le diable utilise tellement de moyens, parfois une petite information, tu n'as pas fait attention, c'est rentré dans ton corps. Знаете, у дьявола настолько есть множество стратегий, что иногда одно маленькое слово, какая-то маленькая фраза может войти и все перемешать в твоей внутри. Parfois, on te lance une parole, on sait pourquoi on t'a lancé cette parole, pour que ça puisse changer ta manière de penser. Иногда как бы невзначай, какое-то слово кто-то скажет, как бы невзначай, но цель, чтобы déstabiliser тебя. Un jour, je pense ça fait, il y avait eu les élections, je me rappelle, je crois c'est Trudeau, quand il allait prendre les élections là, quand il faisait les élections pour la première fois. Я помню, однажды, я думаю, что когда Трюдо был, когда были еще выборы, когда Трюдо должен был выиграть эти выборы. Alors,
Je marchais dans la route au centre-ville Ya kadi pa ulici v centre, et il y a quelqu'un qui était derrière moi qui avait le téléphone. e kutota zamno shol au niveau du téléphone. J'ai remarqué que lui, il était derrière, il est en train de parler. Oui, on va voter pour telle personne. Oui, c'est une bonne personne. Yes, ya bil peridi, ito človek zadi mina pa telefonu razgovara, on gromka razgovarival. On go da, mu za tao človeka budimo kaka pragalasujem za tavo, za ito da on хороший človek, za него pragalasujem. Au début, je me suis dit, bon, peut-être il parle avec quelqu'un. Я вначале думал, что он, возможно, с кем-то говорит. Après, je me suis rendu compte que en parlant comme ça, il voulait que je puisse entendre ce qu'il est en train de dire. И потом я понял, что это просто стратегия, что он вел себя таким образом, он говорит так громко рядом со мной, чтобы я услышал, что он говорит. Après, je me suis arrêté. Потом я остановился, Il a passé. он прошел, J'ai vu qu'il est parti à côté d'une autre personne. Il a fait le même geste. и я увидел, что он пошел рядом с другим человеком, встал и то же самое сделал. Donc, il était en train de faire passer l'information. Значит, он этим образом, он нес послание, он как бы агитировал таким образом. Il t'a pas touché. Он к тебе не прикоснулся, Il ne parle pas avec toi. он с тобой не разговаривает, Il parle au téléphone. он говорит по телефону. Et c'est comme ça que le diable travaille. Именно так дьявол работает. Si les humains ont compris qu'on peut faire ceci pour changer ta manière, comment tu vas élire, Если люди поняли, что так можно действовать, чтобы повлиять на то, как ты будешь выбирать, именно участвовать в выборах, à plus forte raison, le diable qui attaque notre foi, ta тем foi et более ma foi. дьявол, который атакует веру, твою веру и мою веру. Dis Amen si tu es avec moi. Скажи аминь, если ты со мной. Amen. Amen. Alléluia. Аллилуйя. Alors, ce que nous entendons est très très important. То, что мы слышим, очень-очень важно. Alors, à la maison, vous allez lire le livre de Nombres, le chapitre 13. Дома вы сможете прочесть, пожалуйста, прошу вам, прочесть книгу чисел, глава 13. Dis à ton voisin, le devoir d'aujourd'hui, Скажи своему ближнему, C'est de задание lire- на сегодня, le livre de Nombres, прочесть книгу чисел, le chapitre 13. глава 13. Amen. Амен. Ici, on parle de Dieu qui va dire à Moïse, Здесь об этом повествуется о Боге, который говорит Моисею: envoie les espions aller voir le pays que je vais vous donner. отправь соглядатаев высмотреть страну, которую я дам вам. Mais envoie un prince par chaque tribu. Но отправь одного главу из каждого поколения. Il en a pris 12. Он взял 12. Il les a envoyés. Он их отправил. Il dit, allez-y vérifier là-bas. Он сказал: идите, высмотрите. Va au Canada, vérifie là-bas. Est-ce que tout va bien là-bas? Едь в Канаду, проверь, высмотри, все ли там хорошо. Est-ce que ça va bien là-bas? Там все нормально. Après 40 jours, После 40 дней ils sont revenus. они вернулись. Sur 12, Из 12, 10 ont dit, c'est pas possible. 10 сказали: это невозможно. 2 ont dit, non, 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 mais c'est possible. Двое сказали: конечно, это возможно. C'est Caleb et Josué. Это был Халев и Иисус Навин. Alors, ceux qui ont déclaré que ça n'allait pas, c'est pas possible, si tu avais reçu cette parole-là, ça allait t'amener le doute. Вот. 10, которые сказали: это невозможно. Если бы ты принял их информацию, тебе бы тоже казалось бы, что это невозможно. Combien de fois cela arrive dans notre vie? Сколько раз это происходит с нами в нашей жизни? Tu veux commencer quelque chose? Ты хочешь что-то начать. Quelqu'un qui dit, moi, je l'ai fait, oh, ça ne fait, oublie ça, ça ne marche pas. А кто-то говорит тебе: что хочешь начать это? Да не, даже не пытайся. Я пробовал, не получается. Забудь об этом. Combien de fois nous avons entendu les gens qui nous ont arrêtés quand on a commencé à faire quelque chose? Сколько раз мы слышали люди, которые нас останавливали, когда мы пытались что-то начать? Répète avec moi. Повтори со мной, пожалуйста. La foi vient de ce qu'on entend. Повтори со мной. Вера от слышания. La foi vient de ce qu'on entend. Вера от слышания. Et ce qu'on entend de la parole de Dieu. И то, что мы слышим, именно от Слова Божьего. Dis Amen. Скажи аминь. Ma question pour toi. Мой вопрос к тебе. Qu'est-ce que tu entends? Что же ты слышишь? Qu'est-ce que tu entends? Что же ты слышишь? Quand tu es dans une situation, Когда ты в какой-то ситуации, que ça soit difficile,
Она может быть сложная, que ça soit très difficile, или очень сложная. reste calme. Qu'est-ce que tu entends? Вот успокойся. Что же ты слышишь? Est-ce que tu entends la parole de Dieu Слышишь ли ты Слово Божие, qui dit que tout est possible à celui qui croit? которое говорит тебе, все возможно тому, кто верит? Ou bien tu entends la parole de ce problème qui te dit, ah, c'est fini pour toi, on t'a attrapé, là, c'est fini. Или же ты слышишь Слово, то, что говорит, это проблема, то, что проблема говорит тебе, что невозможно, ты никогда этого не решишь. Qu'est-ce que toi tu entends? Qu'est-ce que moi j'entends? Что же ты слышишь? Что же я слышу? Si aujourd'hui, il y a quelque chose que tu dois retenir en sortant d'ici, Сегодня, если есть что-то, которое тебе нужно запомнить, когда ты будешь отсюда, когда ты отсюда уйдешь, c'est te poser toujours la question, qu'est-ce que j'entends dans cette situation? это всегда себе задавать вопрос. Что же я слышу, будучи в этой ситуации? Est-ce que j'entends la parole de Dieu? Слышу ли я Слово Божие? Ou bien est-ce que j'entends la voix de ce problème, de cette situation, de cette maladie? Или же я слышу голос этой проблемы, этой болезни, этой ситуации? Dis Amen si tu es avec moi. Скажи Амен, если ты со мной. Amen. Амен. Alors quand nous entendons la parole de Dieu, Итак, когда мы слышим Слово Божие, et la foi commence à venir en toi par rapport à cette parole que tu entends. и вера начинает приходить к нам, исходя из того слова, которое мы слышим. Et la foi va commencer à grandir. И вера начнет возрастать. La foi va devenir petite, Вера будет маленькая, la foi va devenir grande. она будет большой. Et c'est de cette façon tu vas faire tourner cette foi à l'intérieur de toi comme un muscle qui travaille. Именно таким образом ты будешь эту веру тренировать внутри себя, как качок. Amen. Amen. Et de ne pas permettre à l'ennemi d'apporter le doute, Не позволит врагу принести сомнения. de s'asseoir sur la parole de Dieu. Но ты должен именно сесть, именно обосноваться на Слове Божьем. J'aimerais te dire, partager une chose. Moi, dans ma vie, à moi, j'ai passé différentes situations. Je pense que toi aussi, c'est la même chose. Я хочу тебе дать некоторые примеры моей жизни. В моей жизни я прошел множество ситуаций. Конечно, и ты тоже. Je remercie le Seigneur pour sa grâce. Я благодарен Богу за Его благодать. Parce que j'ai une révélation. Потому что у меня есть одно откровение. Quand je prie que ça ne fonctionne pas, Когда я молюсь, даже если не работает, je m'arrête. я останавливаюсь. Je n'entends pas les problèmes. Я не слышу проблем. Je m'active à entendre Dieu. Я стараюсь слышать Бога. Je lui dis, Seigneur, comment on va sortir de cette situation? Я всегда Богу задаю вопрос: Господь, как же мы выйдем вместе с тобой из этой ситуации? Si j'ai posé cette question, j'ai prié de la sorte, Если я так молился, je ne vais plus prier. я больше не буду молиться. Je m'attends à ce que Dieu va faire. Я уже жду, что же Бог сделает. Mais j'ai remarqué que Dieu est toujours fidèle. Но я заметил, что Бог всегда Dieu верный. est toujours fidèle. Он всегда верный. Peu importe la situation que tu traverses maintenant. Какая бы ни была ситуация, которую сейчас ты проходишь, Peu importe les difficultés. какие бы ни были сложности, Mais si tu prends la décision d'entendre la parole de Dieu, если ты принимаешь решение слышать Слово Божье, la foi va venir. вера придет. La foi va venir. Вера придет. Dis Amen avec moi. Скажи Амен со мной. Dis Amen avec moi. Скажи Амен со мной. En fait, la foi, c'est la réponse à un message. Вообще-то вера – это ответ на какое-то послание. Le doute, c'est aussi la réponse à un message. И сомнение – это также ответ. Le diable va envoyer les messages qui vont t'apporter le doute. Дьявол отправит тебе такие сообщения, которые принесут сомнения внутри тебя. Dis Amen. Скажи Амен. Dis Amen. Скажи Амен. Est-ce que tu es arrivé en parlant avec ton collègue au travail ou bien avec un voisin, il te lance juste une petite sémence? Ah, je ne sais pas, mais essaie de vérifier toi-même. Знаете, бывает такое у тебя даже на работе, да? Вроде бы как бы нормально. Какая-то ситуация, вы обсуждаете как с сотрудницей вместе, и она тебе так бросает какие-то простые слова. И вообще я не уверен, но посмотри сама, попробуй. Et il dit, je ne sais pas. Я не Essaie un peu знаю. de voir toi-même. Посмотри сама посмотри. Juste ce qu'il t'a dit là. Просто его такая маленькая фраза. Tu commences à regarder. Ты начинаешь быть, Est-ce que. а вдруг, кто его знает, кто его знает? Ça, c'est le doute. Это уже сомнение. Amen. Amen. Ça, c'est le doute. Это сомнение. La foi croit en Dieu. Вера верит в Бога. Quand c'est bon ou quand c'est pas bon.
когда хорошо и когда нехорошо. Dieu peut prendre ce qui n'est pas bon, il peut le transformer en ce qui est bon. Бог может взять то, что нехорошо, и повернуть, чтобы это стало хорошо. La foi ne limite pas Dieu. Вера не лимитирует Бога. La foi fait confiance à Dieu. Вера доверяет Богу. La foi ne dit pas que c'est demain, jeudi, à 15h que Dieu va répondre. Вера не говорит, именно завтра, четверг, в 15 часов Бог даст ответ. La foi dit, Seigneur, je te fais confiance dans cette situation. Вера говорит, Господь, я доверяю себе в этой ситуации. La foi dit, Seigneur, je sais que ça c'est un moment de témoignage, nous allons traverser cette situation. Вера говорит, Господь, я знаю, что это время свидетельства, и мы с тобой пройдем эту ситуацию. Et la foi me dit que hier, quand j'avais telle situation, Dieu avait agi, aujourd'hui il va agir également. И вера говорит мне, вчера, когда у меня была такая ситуация, Бог действовал, Бог ответил, и значит, и сейчас также Бог La foi me ответит. permet de mettre ma confiance en Dieu. Вера позволяет мне, чтобы я мог довериться Богу. Même quand ça ne va pas bien, Даже когда плохо идет, je fais confiance à Dieu. я доверяюсь Богу. Tu sais, quand tout va bien, Знаешь, когда все хорошо, c'est facile de dire que je fais confiance à Dieu. очень легко сказать, я доверяюсь Богу. Quand tu as quelque chose dans la poche, Когда у тебя какие-то деньги есть, что c'est facile de dire que je fais confiance à Dieu. легче сказать, я доверяюсь Богу. Mais quand les situations se retournent, Но когда ситуации меняются, laisse-moi te dire, c'est pas facile de dire que je fais confiance à Dieu. послушай меня, не так просто сказать, я доверяюсь Богу. Mais j'aimerais te dire, trouve une force à l'intérieur de toi. Но я хочу сказать, найди внутри себя есть эта сила. Fais confiance à Dieu. Доверься Богу. Fais confiance à Dieu. Доверься Богу. Je ne sais pas ce que tu Я traverses. не знаю, через что ты Je ne sais pas проходишь. qu'est-ce que tu as entendu. Я не знаю, какую информацию ты принял, что ты Je ne sais pas услышал. quel est le doute qui vient vers toi. Я не знаю, какое сомнение приходит к тебе. Mais prends la décision. Но прими решение. Prends la décision Прими решение. de faire confiance à Dieu. Довериться Богу. Et permets, en entendant la parole de Dieu, que la foi vienne en toi. И позволь, чтобы, слыша Слово Божье, вера приходила к тебе. Et que tu puisses avoir le dessus sur le doute. Чтобы ты мог взять верх над сомнениями. Amen. Аминь. Pendant que je suis en train de parler, Вот сейчас, пока я говорю, je sens dans mon cœur, я чувствую в моем сердце, j'entends. и я слышу. Je ne sais pas c'est qui. Я не знаю, это кто? Quelqu'un qui dit, Один человек, который говорит, est-ce que c'est le bon pays pour moi ici ou bien non? вообще, это правильно ли эта страна для меня? Quelqu'un qui se remet en question, qui se pose Человек, cette который question. сейчас себе задает вопрос, вообще, я в правильной ли стране? Вообще, эта страна вообще для меня или нет? Je ne sais pas c'est qui. Я не знаю, это кто. Mais j'aimerais te dire, Но я хочу ответить тебе. fais confiance à Dieu. Доверься Богу. La voix que tu entends là, Голос, который ты сейчас слышишь, c'est pas celle-là que tu dois entendre. это не тот голос, который тебе нужно слышать. Fais confiance à Dieu. Доверься Богу. Dieu a le contrôle de ta vie. Бог имеет контроль Dieu над a твоей le жизнью. contrôle de ma vie. Бог контролирует и мою жизнь. Si Dieu a permis que toi et moi nous soyons ici aujourd'hui, Если Бог позволит, чтобы и ты, и я, мы были сегодня здесь, c'est parce qu'il a un plan pour toi, il a un plan pour moi. это потому что у него есть план для тебя, у него есть план для меня. Dis Amen avec moi. Скажи аминь со мной. Peu importe ce que tu traverses maintenant, Независимо, что ты проходишь peu сейчас, importe ce qui se passe à l'intérieur de toi, независимо от того, что происходит, бурлит peu внутри тебя, importe ce que les médecins ont dit, независимо от того, что врачи сказали тебе, peu importe ce que tu vois dans ta vie, независимо от того, что ты видишь в своей жизни, peu importe ce que tu as mangé ou tu n'as pas à то, manger, что ты кушал, у тебя есть что кушать или нету что кушать. peu importe l'insomnie que tu fais la nuit, Независимо, даже у тебя бессонница ночь по ночам, peu importe cela, независимо от этого, je t'en prie, fais confiance à я Dieu. просто уверяю тебя, доверься Богу. Fais confiance à Dieu. Доверься Богу. Écoute la parole de Dieu. Слушай Слово Божье. Sois exposé à la parole de Dieu. Представь себе, откройся для Слова Божьего. Tu peux même, aujourd'hui, il y a ce qu'on appelle les Bibles audio. Ты даже можешь, есть то, что называют именно Библия, аудиобиблия. Ou même les prédications. Или же проповеди. Tu es en train de préparer. Ты, допустим, готовишь кушать. Mets la prédication. Включи какую-то проповедь. Tu n'arrives pas à dormir. Mets la Bible audio. Ты не можешь спать, уснуть. Включи аудиобиблию. Je vais te donner un secret. Si tu n'arrives pas à dormir là, Я дам тебе один секрет. si tu n'arrives pas vraiment à Если у тебя dormir, бессонница, ты не можешь спать. mets la Bible audio. Включи аудиобиблию.
Dans 5 minutes, tu vas dormir. Через 5 минут ты заснешь. Le diable va préférer que tu dors au lieu d'écouter la parole de Dieu. Дьявол предпочтет, чтобы ты заснул, чем нежели ты будешь слушать Слово Божье. Il va te donner le sommeil. Он даст тебе побыстрее сон. Mais si tu n'arrives pas à dormir Но если не получается заснуть, et que tu vas sur Facebook, и ты еще идешь на Facebook, tu ne vas pas dormir. ты точно не заснешь. Mais juste la parole, tu vas dormir. Просто включи Слово, Le ты diable, заснешь. le diable dit non, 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 je préfère qu'il Дьявол dorme. скажет, не, лучше пусть поспит, нежели будет назидаться. Dis Amen. Скажи аминь. Si la nuit tu es en train de dormir, tu t'es réveillé, Если ночью ты спал и ты проснулся, commence à prier seulement. среди ночи ты раз проснулся, Tu vas просто dormir. начни молиться, Tu vas dormir. ты заснешь. L'insomnie va dire non, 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 je me suis trompé d'adresse. C'est pas Если кто-то ici. скажет, не, я перепутал адрес, Il va fuir. он убежит. Amen. Amen. Donc nous disons que la foi vient de ce que toi et moi nous entendons. Мы говорим о том, что вера приходит от того, что ты и я мы слышим. Le fait que nous parlons de la parole de Dieu, То, что мы говорим о Слове Божьем, ça apporte la foi dans ta vie. этот факт приносит веру в твою жизнь. La foi que Dieu peut agir dans ta situation. Вера в том, что Бог может действовать в La твоей foi que ситуации. rien n'est impossible à Dieu. Вера в том, что нету ничего невозможного Богу. Je ne sais pas, mais je sens que quelqu'un doit encore entendre que la foi vient de ce que tu entends et de ce que tu entends de la parole de Dieu. Je ne sais pas c'est qui, mais je sens que tu dois encore entendre ça. Я не знаю кто, я чувствую просто, что кто-то здесь должен слышать, должен понимать, что вера приходит от слышания Слова Божьего. Да, конкретно, да, я не ошибаюсь. Вера приходит от слышания Слова Божьего. И тебе нужно это слышать. Tu as une parole. У тебя есть Слово. Et relis cette parole. Перечитай опять это Слово. Relis cette parole. Еще раз перечитай это Слово. Médite sur cette parole. Медитируй, размышляй. Commence à permettre à ce que la foi puisse venir de ce que tu es en train de lire. Позволь, чтобы вера начала приходить от того, что ты слышишь, ты читаешь. Amen. Аминь. Que ça soit la maladie, Пусть даже это будет болезнь que ça soit la difficulté, или какие-то трудности, que ça soit des moments de là où tu ne trouves pas ta place, или момент, когда ты себе не можешь найти место, que ça soit des moments là où tu as perdu ton emploi, или, возможно, ты потерял свою работу, que ça soit des moments là où tu es en train de rechercher un emploi. возможно, ты ищешь работу, ты в поиске работы. Commence à lire la parole de Dieu. Начни читать Слово Божье. Ouvre la Bible. Открой Библию. Commence à lire la parole de Dieu. Начни читать. Tu sais, Dieu va commencer à te parler quand tu lis la Bible. Ты знаешь, Бог начнет с тобой разговаривать. Dieu va когда ты commencer à te читаешь. montrer certaines choses. Бог начнет открывать, показывать тебе какие-то вещи. Dieu va commencer à fortifier ta foi. Бог начнет укреплять твою веру. Là où tu voyais que les portes étaient fermées, Там, где ты видишь, что двери были tu закрыты, commences à voir la lumière. ты начнешь видеть свет. Tu commences à voir que c'est possible. Ты начинаешь видеть, о, это же Tu возможно. commences à voir que Dieu peut le faire. Ты начинаешь понимать, о, Бог это может Tu сделать. commences à voir ce qui se passe avec toi. Ты начинаешь понимать, что то, что со мной происходит, C'est juste pour un certain temps. это временно. Это que tu vas короткое traverser. время, что я пройду это. Commence à déclarer les paroles. Начни просто говорить Слово Божье. Déclare les paroles. Провозглашай Слово Божье. Déclare les paroles. Провозглашай Слово Божье. Vous savez, la puissance de la déclaration, elle est trop forte. Знаете, сила провозглашения настолько мощна. Je vais prendre un dernier exemple. Я возьму последний пример. Quand j'habitais à Côte-des-Neiges, Когда я жил в Côte-des-Neiges, je voulais déménager dans une bâtisse qui était en construction à Découtret. я хотел поменять квартиру и перейти в новое здание, которое только строилось. Это здание было на улице Декуртре. Et ils étaient en train seulement de construire. Они только стройка началась. Et moi, je voulais tellement habiter là-bas. Но я очень хотел жить в этом здании именно. Je dis, oh, un nouveau appartement. Я говорю, о, новая квартира. Je serai la première personne Я буду là-bas. первым человеком, который будет жить в новой квартире. Et je priais par rapport à И я ça. молился по отношению к этому. Un jour, la nuit, je pars là-bas pour prier. И однажды ночью я иду туда молиться. La parole, dans mon cœur, je sens, Dieu me dit, déclare les paroles que tu vas habiter ici. И я чувствую внутри себя, Бог говорит мне, вот, ты пришел в это новое здание, вот еще стройка стоит.
Duk Bože vam ne gavari slavaš, gavari prosto tak eta mus dali Alors, tipo žit zis. je vais au coin de la rue, je vais jusqu'à l'autre coin, je fais des va-et-vient, je déclare seulement la parole. Je déclare. Taptar shagami prosto tuda suda tu sura ipsa gavaril. Je déclare. Seigneur, je te remercie pour cet Ya appartement. gavari Gospod ya blag daru tu kvartiro. Je te remercie pour les voisins que tu m'as Za donnés. sasiri katoro ti dashmne. Je te remercie pour cette ruelle, Za etu ulicu blaga. là où je mettrais ma voiture. Gidi bash mai Je te remercie pour tout ce que tu fais. Za susu ti dilash blaga daru. Si on voit un peu de loin, Yesli kto is daleka smalti na etu je situație. dis que... Mons kadar bi tot pari na verna biedninki sumasa shor. Mais qu'est-ce que tu penses? Nu știu ti du mai ești. Après un certain temps, Pusane katoro vremeni. j'ai eu l'appartement là-bas Ya palushil tam imina kvartiro. et j'ai vécu là-bas. Ya jil tam ka vremea. Ça montre encore que la foi vient de ce que tu entends. Это еще раз показывает, что вера приходит от того, что ты слышишь. Est-ce que tu entends cette parole que Dieu t'a donnée ou bien tu entends la parole de Dieu? Слышишь ли ты это слово, которое Бог дал тебе? Слышишь ли ты слово Божье сегодня? Ou bien tu entends ce que le médecin t'a dit? Или ты слышишь больше тому, что врач тебе сказал? Est-ce que tu entends ce que l'autre a dit que toi tu ne peux pas? Или ты слышишь то, что другой человек тебе говорит, у тебя не получится. Qu'est-ce que tu entends? Что же ты слышишь? Nous vivons dans un monde là où maintenant il faut faire très attention à tout ce que nous entendons. Мы живем в таком мире, где нам нужно быть очень внимательным, осторожным с тем, что же мы слышим. Même les téléphones, Даже телефоны, аппараты, ils écoutent ce que toi tu dis. даже наши целлюлярные аппараты, они слышат то, что ты говоришь. Ils écoutent ce que moi je dis Они слышат то, что я говорю. pour t'envoyer et m'envoyer la publicité. Для того, чтобы отправить и тебе, и мне рекламу. Si tu commences à parler que tu veux acheter par exemple une Toyota, Если, допустим, ты возле своего телефона, вы разговариваете, и ты говоришь, я хочу купить машину Toyota, я хочу купить машину Toyota, я хочу купить машину Toyota. Вы об этом ведете разговор, телефон рядом. quand tu vas ouvrir ton téléphone, une application, quoi que ce soit, Когда ты tu откроешь vas твой voir, телефон, через время tu auras la publicité de ты Toyota. видишь рекламу Toyota в твоем телефоне. Même le téléphone entend. Даже телефон. Mais toi et moi, qu'est-ce que nous entendons? А ты и я, что же мы слышим? Qu'est-ce que nous permettons à ce... Qu'est-ce qui rentre dans nos oreilles? Что же входит в наши уши? Est-ce que c'est juste que, ah, voilà ce qu'il a fait. Они просто, видишь, что он натворил, что он сделал. Oh, voilà, ça n'a pas fonctionné chez lui. Ты видишь, у него не получилось. Non. Нет. Nous avons besoin de permettre à ce que la parole de Dieu puisse rentrer en nous. Нам нужно, чтобы позволить, чтобы Слово Божье могло входить в нас. Peut-être en grandissant, tu as entendu des paroles qui ne t'ont pas fortifié. Может быть, когда ты рос, ты слышал слова, которые не вдохновляли тебя. Que ce soit dans la famille, Может que быть, в ce семье, soit à l'école, может быть, в школе, que ce soit au travail. или на работе. On a dit que tu n'es bon à rien Сказали, да, ты никудышний, et que tu ne peux rien faire. ты не можешь ничего делать. Peut-être tu as entendu ce genre de paroles Может быть, ты именно такие слова слышал. qui sont rentrées en toi. И они вошли в тебя. J'aimerais te dire, Я хочу сказать тебе, il y a un Dieu. есть Бог. Il y a un Dieu. Есть Бог. Il y a un Dieu qui Есть parle. Бог, который говорит. Et ce Dieu te parle aujourd'hui. И есть Бог говорит тебе сегодня. Il est temps de changer. Время пришло меняться. Tu commences à entendre la parole de Dieu. Ты начинаешь слышать Слово Божье. Mais non, il faut que tu commences à faire aussi des pas de foi. Конечно, слышать Слово Божье, тебе теперь надо тоже начинать делать шаги веры. À la maison, prends le temps de lire ta Bible. Дома найди время, читай Слово Божье. Prends le temps de mettre la musique qui est l'adoration. Найди время, включи поклонение, включи прославление, Prends le temps de mettre les prédications. включи проповеди какие-то. Prends le temps même dans la voiture de mettre les prédications. Возьми время даже в твоей машине, включи проповеди. Dis Amen. Скажи Амен. Mets-toi dans l'environnement là où il y a la parole de Dieu. On déclare la parole. Создай себе такую обстановку, где везде будет Слово Божье. Je veux poser la question à nous tous ici. Я задам вопрос всем нам сейчас. Qui sait que nous avons un canal YouTube? Кто из нас знает, что в церкви у нас есть канал YouTube церковный? Qui sait? Кто знает об этом? Tout le monde sait. Все об этом знают. Je vais poser une deuxième question. Теперь задам второй вопрос. Tu n'es pas obligé de répondre, Ты не обязан ответить, mais tu peux répondre dans ton cœur. но ты можешь ответить самому себе внутри сердца. Combien de fois dans la semaine tu prends le temps d'aller réécouter ce que tu as entendu le dimanche passé? Сколько раз в неделю ты берешь время там пойти и еще раз послушать то, что ты слышал в воскресенье? Eh bien, tu as entendu seulement dimanche, tu attends le dimanche prochain. Или ты только вот одно воскресенье услышал, и ты ждешь следующее воскресенье?
Combien de fois tu prends le temps d'aller réécouter ce qui a été prêché à l'église? Skолько раз ты находишь время, чтобы еще раз послушать ту проповедь, которая была воскресная проповедь? Ce que j'ai remarqué, То, что я заметил, souvent, quand je vais réécouter la prédication de dimanche passé, то, что я заметил по поводу себя, когда я беру время и я слушаю проповедь, которая была прошлое воскресенье, je reçois encore d'autres révélations. я получаю другие откровения, я что-то другое откровение для себя. Mais j'étais à l'église, mais c'est de ça qu'on a parlé. Я сам себе говорю, как? Я был в церкви, неужели об этом он проповедовал? Et c'est avec ça que la foi vient Вот t'établir. таким образом, вера, она укрепляется внутри тебя. Dis Amen avec moi. Скажи Амен. Si tu ne le fais pas, je t'encourage à le faire. Если ты это не делал, я вдохновляю тебя это делать. Mets-toi debout, Давайте on мы va встанем, prier. будем молиться. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Alléluia. Kayambroboko soto. Le kayambroboko soto koroba. Alléluia. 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 Shakayambroboko soto. Père, nous voulons te dire merci. Отец, мы хотим сказать тебе спасибо. Nous voulons te dire merci pour cette parole. Спасибо за это слово. Cette parole qui nous a ramenés au niveau là où tu nous vois. Это слово, которое привело нас опять на том уровне, где ты нас видишь. Cette parole qui nous montre que dans ta parole, c'est de là où vient la foi. Это слово, которое укрепляет, которое говорит нам, что вера именно от твоего слова. Cette parole qui veut nous dire de ne pas permettre au doute de rentrer. Это слово, которое говорит нам, не позволь сомнению входить в тебе. Ta parole qui nous déclare aujourd'hui que rien n'est impossible à toi. Твое слово, которое говорит нам сегодня, что нету ничего невозможного для тебя. Peu importe les questions que je me pose aujourd'hui sur ma vie. Независимо, какие вопросы я задаю себе самому по Peu своей importe жизни. les questions que je me pose sur ma santé. Независимо, какие вопросы я задаю себе по поводу своего здоровья. Peu importe les questions que je me porte sur mon travail. Независимо, вопрос, который я себе задаю по отношению к своей работе. Peu importe ce que j'ai entendu qui a apporté le doute dans mon cœur. Независимо от того, что я услышал и которое принесло уже сомнение внутри меня. Oh Père, Отец, tu es en puissance de changer la situation. ты силен изменить ситуацию. Tu es en puissance de faire un miracle dans la vie de mon frère et de ma soeur. творить чудо в жизни моего брата, моей сестры. Père, nous voulons te glorifier encore. Отец, мы хотим прославить тебя Nous еще. voulons te dire merci pour cette parole. Сказать тебе спасибо за это слово. Et que cette parole touche chacun d'entre Пусть это nous. слово коснется каждого из нас. Et que cette parole nous change. Чтобы это слово изменило нас. Qu'elle nous permette d'être attentifs à ce que nous entendons. И позволило нам быть внимательным к тому, что мы слышим. Et que nous ne permettons pas que le diable, eh bien l'ennemi, puisse nous apporter des passages de messages, les messages de doute. Чтобы мы не позволяли, чтобы враг приносил нам такие мысли, сообщения, сомнения. Et que nous puissions être sélectifs sur ce que nous entendons. Чтобы мы были очень избирательными, исходя из того, что мы слышим. À qui nous prêtons И notre oreille. кому мы даем, мы обращаем слух свой. Alléluia. Аллилуйя. Merci Papa pour cette parole. Спасибо, Отец, за это Bénis слово. chacun d'entre nous. Благослови каждого из нас. Et que cette semaine, Papa, Пусть эта неделя, que Отец, ça soit la semaine où nous allons faire attention à ce que nous entendons. это будет неделя, когда мы будем обращать внимание на то, Et что que мы nous слышим. faisons attention à ce qui rentre dans notre oreille. И мы обращаем внимание на то, что входит в наши уста, в наши уши. Et nous voulons te dire, Papa, Мы хотим сказать тебе, папа, que tout ce que tu as prévu pour nous pour le mois de mai, и что все, что ты для нас приготовил для этого месяца, мая месяца, que les paroles du doute ne viennent pas le voler, чтобы слова сомнения не пришли украсть это. mais plutôt les paroles qui viennent de toi qui viennent fortifier notre foi. Но наоборот, слова, которые от тебя, которые укрепляют нашу веру. Oh, nous voulons te dire une fois de plus, Мы merci. хотим сказать спасибо, Господь. Merci, Papa. Спасибо, Отец. Alléluia. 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 J'aimerais qu'on prie encore. Je sens qu'on prie un peu pour ceux qui ne se sentent pas bien. Я хочу молиться за тех, которые себя плохо чувствуют. Je sens qu'il y a quelqu'un qui a reçu peut-être un message ou bien le médecin lui a dit mais tu n'es pas à l'aise, tu as un doute en toi, c'est installé, tu te poses les questions, pourquoi c'est moi? Потому что, возможно, я чувствую, что, возможно, тебе врачи что сказали, что какая-то ситуация у тебя нехорошая, и у тебя вот начинает возникать сомнения. Papa, je te remercie pour cette situation. Отец, я благодарю тебя за эту ситуацию. Et si tu permets qu'on puisse la voir, И если ты позволяешь, чтобы мы это имели, c'est parce que tu as une solution это потому что у тебя есть et решение. tu as déjà résolu. И ты уже решил. Dans le nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса. je détruis la sémence du doute qui a été sémée. Я разрушаю семена
samnieni katubili pasieni. par l'annonce de cette maladie. Kada skazali itabu chirebeku diagnose. Et je déclare la santé. Iya pravzdashayu zdarovie. Je déclare le rétablissement. Ya gavaru vastanavlenie. Que ta paix puisse se localiser dans son cœur. Pust mirt voi, prosta valiotsa vivo serce. Et que cette situation se retourne en témoignage. Isto bi eta situação prevratsilas abratilas sviditelstva. Pour que le nom de Jésus soit glorifié. Isto bi ime susabila prevazensieno. Dans le nom puissant de Jésus, Maguston imini nous Isus. avons ainsi prié. Manilis. Amen. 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 Alors, je pense que c'est le temps des aumônes et des offrandes. Это теперь время для наших пожертвований и приношения. Аллилуйя. Слава Господу. Gloire à Dieu. Как сказано в Писании, что Comme il est écrit dans la Bible, hein, чтите Господа от начатка ваших. il faut honorer le Seigneur avec les prémices. И сейчас время почитать Господа. C'est le temps pour les prémices. И, может, помните, в Ветхом Завете, я не помню, вроде в Старозаконии, Si vous vous souvenez, dans l'Ancien Testament, je pense que c'est dans le livre de Deutéronome, сказано было, чтобы мужчины являлись перед лицом Господа, но только не с пустыми руками. il est écrit que les gens devaient se présenter devant le Seigneur, mais pas avec les mains vides. Если то, что мы сейчас делаем, является почитанием Господа, то логично понять, что если прийти с пустыми руками, это не почитание Господа. Si ce que nous faisons maintenant là, c'est honorer le Seigneur, ça veut dire que c'est important qu'on puisse venir toujours au Seigneur avec quelque chose. Но я также понимаю, что это должно быть открыто не плотью и кровью, а духом. Mais je comprends également que c'est vraiment l'esprit qui doit ouvrir sa main, pas seulement par la chair. Поэтому у кого есть сомнения в этом вопросе, Voilà pourquoi si tu as le doute dans cette question, мой вам совет: молитесь и просите Господа понять и открыть вам это. j'ai un conseil. Priez au Seigneur qu'il puisse vous ouvrir, vous montrer cela. Скажу от себя, это огромное благословение и даже привилегия. Je veux dire par rapport à moi, c'est vraiment une grande bénédiction, c'est même un privilège pour moi. Я хочу рассказать небольшое свидетельство из последнего времени в моей жизни. Je vais faire un petit témoignage par rapport à ma vie ces derniers temps. В начале этого года у нас всегда на предприятии поднимают зарплаты. Au début de l'année, là où je travaille, au début de chaque de l'année, là où je travaille, on augmente toujours le salaire. И так получилось, что после поднятия мы с коллегами общались, и мы выяснили, Et après avoir, donc, quand on a eu à augmenter les salaires, en parlant avec mes collègues de travail, что примерно всем подняли на похожую сумму, но мне и брату et on a remarqué que tout le monde, ils ont eu une augmentation à un certain montant, mais moi et mon frère, подняли в 2 раза меньше. on nous a augmenté 2 fois moins que eux. И, конечно, в первую очередь у тебя эмоции, у тебя вопросы, почему ты служишь Господу, ты в завете с Ним. Et aussitôt, vous comprenez vous-même que c'est aussitôt j'ai des questions. Pourquoi c'est arrivé comme ça? Pourquoi c'est à nous? Nous, on sert le Seigneur, nous sommes en alliance avec lui. Pourquoi? Но это не первое, что было в моей жизни, поэтому, исходя из опыта, я просто доверял Господу, ждал. Когда эмоции закончились, началась молитва. Mais c'est pas la première fois que ça arrive dans ma vie des choses pareilles. Donc voilà pourquoi je me suis laissé calme. Parce qu'après les émotions, c'est la prière qui venait. И пришел сентябрь, и у нас в сентябре второе поднятие, когда тебе поднимают соответственно твоему опыту. Et le mois de septembre est arrivé quand il y a encore augmentation de salaire. Mais on augmente par rapport à ton expérience. И в сентябре нам просто дали ту часть суммы, которую людям дали еще в мае. Et en septembre, on nous a donné la partie qu'on n'a pas reçue au mois de mai. И это опечалило еще больше. Encore, c'est devenu encore pire. Потому что ты чувствуешь какую-то несправедливость по отношению к тебе, но ты знаешь, что ты дитя Божье, дитя царя. Mais tu vois, c'est comme si quelque chose, c'est pas juste, c'est l'injustice par rapport à toi. Mais tu dis, mais moi je suis enfant de Dieu, pourquoi c'est injustice envers moi? Ну, так как опыта становится еще больше, эмоций было еще меньше. Mais j'avais déjà un peu plus d'expérience, donc mes émotions étaient un peu plus contrôlées. И закончился этот год, мы, как и все вы, подаем декларацию. Et l'année était finie, nous, comme tout le monde, on a fait nos déclarations d'impôts. И все ждут понять, сколько же
налогов ему вернет государство или же придется Et доплатить. tous les gens attendaient, mais combien de retours de taxes tu vas recevoir, ou bien c'est toi qui vas devoir, ou bien c'est toi qu'on va me donner de l'argent. Для меня это всегда сюрприз. Может быть, вы все понимаете, как это работает. Pour moi, c'est toujours une surprise. Peut-être vous comprenez tout comment ça fonctionne, mais pour moi, c'est toujours une surprise. C'est une énigme pour moi. И вышло так, что я получил максимально возможный возврат, который я мог получить в этом году. Et il y avait que j'ai reçu comme retour des impôts le maximum que j'aurais pu recevoir pour cette année. И бухгалтер мне сказала, Et mon comptable m'a dit, если бы ты работал больше, si tu travaillais plus, ou bien si tu gagnais un peu plus, это еще один момент, я упустил его. У нас убрали еще овертайм, именно у меня с братом с церкви. et encore quelque chose, on nous a encore enlevé le temps supplémentaire. Но у всех он остался. Mais tous les jours, tous les restes, ils sont gardés. Тучи сгущаются. C'est comme si vraiment les nuages vraiment sombraient sur moi là. И потом бухгалтер говорит, если бы ты работал овертайм и получал больше, Et mon comptable me dit, si tu faisais du overtime, si tu aurais pu faire le overtime, ou bien si tu touchais plus, просто бы твой возврат стал меньше. ton retour devait être très peu. Ты просто бы больше отработал. Tu aurais seulement pu beaucoup travailler pour rien. Поэтому я потом задумался и подумал, может быть, не люди плохие, может быть, Бог так делает, чтобы дать нам лучшую ситуацию, лучший вариант. Peut-être que j'ai pensé, peut-être que c'est pas ces personnes qui étaient mauvaises là-bas, mais c'est parce que Dieu peut-être voulait faire que je puisse avoir quelque chose de meilleur. И моментами было тяжело, Il y avait des moments où c'était vraiment très dur. были проблемы со страховкой, Il y avait des difficultés avec l'assurance, но Les assurances. мы имеем вечную страховку. mais on a les assurances éternelles. Это наш завет с Господом через десятину. C'est notre alliance avec Dieu à travers la dîme. Поэтому я вдохновляю каждого быть в завете, иметь эту страховку. Voilà pourquoi j'encourage tout un chacun de nous à être en alliance, avoir cette assurance-là avec Dieu. Получите это откровение от Господа. Vous devez recevoir cette révélation de la part de Dieu. Это прекрасно. C'est magnifique. Пусть Бог благословит вас всех. Que Dieu vous bénisse tous. И вы также можете, как Бог призывает, испытать Его. Просто попробуйте. Et vous aussi, vous pouvez essayer mettre Dieu à l'épreuve. Пускай это будет ваше решение, а не давление на вас или же какой-то страх. Et ça doit être votre résolution. Ce n'est pas une pression sur vous. C'est à vous de prendre cette décision. Ведь хоть мы и вместе, мы церковь, мы единое тело, но вот эти моменты мы каждый переживаем индивидуально. Bien que nous sommes une église, nous sommes le corps de Christ, mais ces moments, chacun de nous, on les passe personnellement, individuellement. Давайте будем жертвовать. Et on va s'aimer, on va apporter nos offrandes. Те, кто онлайн, вы можете жертвовать через Интеракт. Это прекрасная вещь, я Ceux очень qui sont люблю. en ligne avec nous, vous pouvez également le faire en ligne par votre Interact, par votre virement ou bien par PayPal. PayPal. И в первом месте Писания сказано, что от начатков Et dans la Bible, il est marqué par rapport à vos prémices. я для себя это понял, что очень намного проще делать это в начале, когда ты получил свой доход. Pour moi, j'ai compris que c'est mieux de le faire aussitôt. Dès que tu reçois ton argent, ton salaire, il faut aussitôt le faire. Чем оттягивать это до конца, и потом приходит страх, ты думаешь, что тебе чего-то не хватит. Parce que après, quand tu reçois, tu veux faire ça plus tard, il y a des dépenses qui arrivent, tu commences à avoir peur. Oh, peut-être ça va pas, non, l'argent va pas suffire. Mais il faut le faire au début. Tu reçois, tu donnes aussitôt. Пусть Бог благословит вас. Que Dieu vous bénisse. Давайте будем жертвовать. On va s'aimer, on va apporter nos vies. Чьим словам поверишь ты? Я буду верить слову Господа. Чьим словам поверишь ты? Я буду верить слову Господа. Чьим словам поверишь ты? Я буду верить слову Господа. Чьим словам поверишь ты? Я буду верить слову Господа. Бог сказал, что я спасен. Бог сказал, я
словам поверишь ты, я буду верить Слову Господа. Чьим словам поверишь ты, я буду верить Слову Господа. Бог сказал, что я спасен, Бог сказал, я исцелен, Бог сказал, свободен я, есть победа у меня. Бог сказал. Господь, я Тебя благодарю за наши десятины, приношения. Pour nos dîmes et nos offrandes. Я благодарю Тебя за Твою верность, Je te Господь. remercie pour ta fidélité, Seigneur. Я благодарю, Господь, за то, что Ты сказал, что в Твоем доме никогда не будет недостатка. Et tu as mentionné que dans ta maison, il ne va jamais y avoir de manque. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur. за то, что даже когда, Господь, мы не верны, Ты остаешься Même верным. quand nous ne sommes pas fidèles, tu demeures fidèle. Когда мы не видим, Господь, света в конце тоннеля, Quand nous ne voyons pas la lumière au bout du tunnel, Ты все равно говоришь, оставайся верен. tu dis toujours demeure fidèle. И Ты увидишь мою силу. Et tu verras ma puissance. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur, mon Dieu. Я благословляю эти десятины и приношения. Je bénis ces dîmes et ces offrandes. И я говорю, Господи, в Твоей церкви да не будет бедных людей. Et je déclare que dans ta maison, qu'il n'y a pas de personnes pauvres. Чтобы, Господь, мы были не только верующими духовно, Et que nous ne soyons pas seulement des chrétiens spirituels. но чтобы, Господь, наши жизни отображали Тебя, Господи. Et que notre vie te reflète, Seigneur. Ведь, Господи, сколько было служителей, людей Твоих в Библии. Et combien de serviteurs dans la Bible, Если, насколько я помню, Господи, стадо Иакова наполняли буквально почти всю землю. tel que je me rappelle, le troupeau de Jacob remplissait toute la terre. Господь, Твои люди, они были богаты. Et tes hommes, ils étaient riches. Они были богаты и успешны. Ils étaient riches et ils avaient le succès. Я просто прошу Тебя, Господь, Et je te demande, Seigneur, чтобы мы, Господь, росли так, как и духовно, так и также, Господи, материально. et que nous puissions croître spirituellement et matériellement. И чтобы мы могли благословлять других Et людей. que nous pouvons bénir d'autres personnes. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Амен. Amen. Да, у меня есть свидетельство. J'ai un témoignage. У меня, честно говоря, очень много свидетельств. En vérité, j'ai beaucoup de témoignages. Получается, я работал ночью, Il se fait que je travaillais la nuit ну, точнее говоря, до 12 ночи. jusqu'à 24 heures la nuit. И я в это время, в течение всей работы, молился про себя. Et pendant tout ce quart de travail, je priais à l'intérieur de moi. И говорил, Господь, я хочу служить Тебе. Et je disais, Seigneur, je veux te servir. То есть, используй меня, как Ты хочешь. Utilise-moi comme tu le veux. И когда я заканчивал работу, я уже сажусь в машину, Et quand je finissais mon travail, je m'asseyais dans ma voiture. а это патрульная машина. C'est une voiture de patrouille. И я слышу, кто-то кричит мне, типа, извините, пожалуйста. Et j'entends, il y a quelqu'un qui dit, excusez-moi, s'il vous plaît. И я такой думаю, такое время, кто меня будет звать? Je dis, à cette heure si tard, qui peut m'appeler comme ça? И я смотрю, один молодой пацан приходит с чемоданом Je regarde un jeune homme qui vient avec une valise. и говорит, а вы не знаете, где взять автобус, чтобы поехать в аэропорт? Il me dit, tu sais pas ce que je prends un bus pour aller à l'aéroport? Я смотрю, Je regarde, я ему показываю, объясняю, как. je lui montre, je lui explique où prendre le bus. Решили мы с ним вместе подождать автобус. On a décidé ensemble avec lui attendre le bus. Автобуса нету, Et il n'y a pas de bus. уже долго нету, уже час или... Et ça faisait 1 heure qu'on attendait, il n'y avait pas toujours de bus. На улице холодно. Il faisait froid dans la rue. И я уже собрался его отвозить на моей машине, Et je voulais l'amener avec ma voiture. на которой, по сути, я не имею права его вести, потому что это Je рабочая. n'ai pas l'autorisation de mettre une personne qui ne travaille pas avec nous dans cette voiture parce que c'est une voiture de patrouille. И проезжает такси, Il y a un taxi qui passe и такой, а вам нужна, вы в аэропорт? et il nous pose la question, est-ce que vous allez à l'aéroport?
Я такой, ну да, молодому человеку. Je dis oui, ce jeune homme veut aller à l'aéroport. И пока я ему помогал загружать его чемодан, J'ai aidé à mettre ses valises dans le taxi. я узнаю, что таксист верующий. Et tu sais, le taximan, c'était un chrétien. И он мне говорит, слушай, а садись со мной, поехали. Il dit, écoute, assois-toi avec nous et on y va. Я говорю, мне надо ехать домой. Je dis, non, non, moi je dois aller à la maison. Он мне говорит, нет, ну я тебя потом привезу обратно. Il dit, non, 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 après, je vais te ramener ici. И получается, мы всю эту дорогу втроем ехали. Et il s'est fait qu'on a pris tous le taxi là pour aller à l'aéroport, nous trois. Я ему свидетельствовал за свою жизнь, Et tout le trajet, j'étais en train de témoigner par rapport à ma vie. и он за свою. Et lui également, il me témoignait par rapport à sa vie. И в итоге он мне говорит, знаешь, случайности не случаются. Et au résultat, il me dit, tu sais qu'il n'y a rien de hasard. Hein? И он как бы попросил у меня мой контакт, номер и так далее. Il a demandé mon contact, il a demandé mon numéro de téléphone. И да, мы вместе помолились. Après, ensemble, on a prié avec lui. И что я хочу сказать, это то, что Бог, вот если вот посмотреть, то, что время, место, люди совсем не случайно. Et vous savez qu'il faut bien voir que ce soit le temps, que ce soit un endroit, les gens que vous rencontrez, ce n'est pas un hasard. И когда я уже потом в конце сел в машину свою, À la fin, quand je me suis assis dans ma voiture, и я услышал, типа, ну или вспомнил, je me suis rappelé. Бог сказал, типа, то есть, да, он сказал, неужели ты не помнишь, ты у меня же просил, то есть, как я могу тебе послужить? Et tu te rappelles, il m'a dit que tu as demandé à ce que tu puisses servir, comment je ne peux pas ne pas t'utiliser. Так что я вам говорю, ребят, если вы будете честно или искренне просить у Бога что-нибудь, Et si vous allez être ouvert devant Dieu et lui demander quoi que ce soit, не надо красивые слова, заученные слова. Dieu n'a pas besoin des belles phrases, les phrases qui ont été déjà étudiées. Богу нужно ваше сердце. Dieu a besoin de votre cœur. И все. Et c'est tout. И вы, когда приходите, самая быстрая молитва – это самая искренняя молитва. La prière la plus rapide, c'est la prière la plus véridique. Так что я благословил и водителя, и он меня благословил. J'ai béni le conducteur, le taximan, et lui également il m'a béni. И также я как бы, я оплатил такси тому молодому человеку. Et j'ai payé le taxi à ce jeune homme également. Так что слава Богу. Et gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Дайте Богу большую славу за проповедь, за слово. Amen le Seigneur pour la prédication. Прекрасное слово. Une bonne prédication. Амен. Бог благ, и Он с нами. Аллилуйя. И это время наших именинников. Et c'est le temps de ceux qui ont eu leur anniversaire. Вот если ваш день рождения был на эту неделю, который вот с понедельника по воскресенье, пожалуйста, можете выйти. Si votre anniversaire était de lundi à dimanche passé, vous pouvez venir ici. То есть с понедельника по сегодняшнему, вот, Lundi à пожалуйста. aujourd'hui, s'il vous plaît, venez, on va prier pour vous. Если у вас будет день рождения, можете выйти, помолимся за вас. Si vous avez Не? votre anniversaire, venez, on va prier pour vous. Только у нас двоих, да? C'est seulement nous deux qu'on a eu nos anniversaires. Давайте встанем все вместе, давайте встанем. Будем молиться. Аллилуйя. Alléluia. Это важно молиться друг за друга, благословлять. Prier les uns pour les autres. Амен, это очень важно. C'est Костя, très important. Kostya, viens prier pour eux. Слава Господу. Gloire à Dieu. Слава Господу. Давайте помолимся за сестру Валерию, Nous allons prier pour notre sœur Valérie. а также за тех, кто еще не пришел, у кого был день Ceux qui ne sont рождения. pas venus aujourd'hui, mais qui ont eu leur anniversaire. И Господь, Он всегда в день рождения имеет особое благословение. Le Seigneur, le jour de l'anniversaire, a une bénédiction spéciale. Давайте не забывать, что все мы одна семья. N'oublions pas que nous sommes tous une même famille. Подходите, поздравляйте, Venez féliciter notre sœur. благословляйте. Bénissez-la. Хорошо, давайте помолимся. Prions.
Дорогой Господь, спасибо Тебе, что Ты такую чудесную сестру, Господь, Валерию, создал и призвал, Господь, в нашу церковь, Господь. Спасибо Тебе за каждого, кто родился, когда на этой неделе, Боже, святый, всемогущий. Благослови каждого из них, Господь. У Тебя есть особое благословение в день рождения для каждого, Господь, Боже, святый, всемогущий. Царь всех царей. Ты особо, Господь, благословил, Бог Отец, Ты особо благословил Своего Сына Иисуса Христа, когда Он пришел в этот мир. И Ты особо, Господь, смотришь за нами. Боже, благослови каждого. Благослови каждого именинника, Господь. Благослови сестру Валерию особо от неба, от земли, Господь. Пусть ее сердце будет всегда, Господь, горячим, любящим Тебя, Господь. Пусть ее сердце всегда будет открытым для Тебя и для каждого из нас, Господь Боже. Благослови каждого именинника, чтобы их, Господь, мечты, воплощенные Твоим Словом внутри них, они исполнялись, они пришли в реальную жизнь, Господь. Мы просим Тебя, чтобы Твоя реальная, Господь, благодать сделала их мечты, Господь, создала их мечты в этом физическом мире, Боже Святый. Благодарим Тебя, Спаситель наш, Дух Святой. Веди каждого из них, будь с ними, направляй их, научай их, Господь. Служи им, Господь, Боже Святый. Мы Тебя будем всегда славить, Бог наш. Будем всегда благодарить Тебя. И в их, Господь, судьбах Ты великий, всемогущий Бог во веки веков. Аминь. Поздравляем вас. Слава Богу, поздравляю также. Happy birthday to you. Я хочу сказать большое спасибо Богу за то, что Он привел меня в эту церковь. И за всех вас, сестры и братья. Слава Богу. Я знаю, что у некоторых тоже были день рождения. Этот месяц, но вы не были. Вот давайте вас помолимся тоже. Вот выходите. Если есть, выходите. Да. Был день рождения, да. Выходите. Этот месяц вас не было. Будем молиться за них. Амин. Амин. Окей. Валерия, пожалуйста, будем за них молиться за день рождения сейчас. Хорошо? On va prier pour nos ceux qui avaient leur anniversaire. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе, мы благодарим Тебя, Господь Бог, за наших сестер. Спасибо Тебе, Господи Боже, мы благословляем их. Господь, Ты знаешь каждую. Господь, есть совершенная воля Твоя в жизни каждой. По отношению к жизни, Господь, есть Твоя воля. Не как они думают, не как какие-то люди думают. Есть то, как Ты, Бог, думаешь. Есть воля, именно воля Твоя по отношению к их жизни. Наша молитва как церковь о том, чтобы именно Твоя воля да будет. Я молюсь, Господь, об охране, о защите, о безопасности в их жизни, о божественном здоровье в их телах. Я молюсь, Господь Боже, вместе с церковью о том, чтобы рука Твоя всегда была над ними. О том, чтобы Твое водительство всегда сопровождало их. И я молюсь о том, чтобы Ты открывал перед ними двери. Да, Господь Бог, нету ничего невозможного. И по отношению, как сегодня мы слышали слово, Боже, мы разрушаем всякие сомнения, которые могут прийти в силы тех или иных обстоятельств. Мы говорим, чтобы вера Божья, которая в них есть, чтобы эта вера, она могла возрастать. Мы молимся, чтобы Святой Дух, который есть в них, он мог оживить Слово Божье внутри них. Чтобы вера их снова воспряла во имя Иисуса Христа. И мы запрещаем планам противника, планам врага по отношению к их жизни. Во имя Иисуса Христа. По отношению к их жизни, Господь. О Боже, благослови их наследие.
Да, Господь. Наследие их да будет благословено. Давай устройство, Господь Божий, в их личной жизни. Устройство во имя Иисуса Христа. Отец, чтобы они были свидетельством Твоим. Да. Не только свидетельствовали, чтобы они были ходячими свидетельством Твоим, Господь. Спасибо Тебе. Благословляем их. Именем Твоим Иисус Христос. Амин. Амин. Слава Богу. Аллилуйя. Пожалуйста. Вот есть для вас благословение. Аллилуйя. Alléluia. Дайте Богу большую славу. Clamons le Seigneur. Хочу сказать большое спасибо нашему брату и служителю церкви Шарлеманю Et un grand merci à notre frère Charlemagne et notre serviteur à l'église за прекрасное слово о вере. pour une bonne parole par rapport à Как он сказал, comme il a dit. важно, Il est important. даже если ты уйдешь сюда из этого собрания, Pas d'ici, tu- что ты запомнишь, Ce que tu dois retenir. на что я обращаю внимание, À quoi tu fais attention? что я слышу, Qu'est-ce que tu entends? кому я даю мои уши. À qui tu donnes tes oreilles? И второе, Deuxièmement, задание. le devoir, Числа 13 глава. lire le livre de Nombre, le chapitre 13. Числа 13. Nombre 13. Прочесть дома. Lisez à la maison. Амин. Amen. И также смотреть Également. повтор собрания на Ютубе. Regardez une fois de plus le culte sur notre canal YouTube. Я вам говорю правду. Je vous le dis la Когда я проповедую, Et quand я moi, свою je проповедь минимум 2 раза слушаю еще Moi-même, ma раз. prédication, minimum 2 fois. Мою je la- проповедь, которую я проповедовал, Prédication moi-même. я минимум 2 раза слушаю, еще я сам себя слушаю еще 2 раза. Deux fois. Не потому, что я себе нравлюсь, нет. Parce que je m'aime. Но чтобы слышать, что же, потому что когда ты проповедуешь, вы не понимаете, иногда ты проповедуешь, люди думают, что все ты знаешь. Les gens pensent que tu connais tout. Нет. Non. Когда ты проповедуешь, Quand tu prêches, большой процент un grand приходит, pourcentage, когда ты les проповедуешь. choses viennent quand toi tu es en train de prêcher. Да, назовем так импровизацию, но мы потому что Дух Святой дает тебе сразу. Saint-Esprit te donne. И la ты parole. даже удивляешься, но нет времени раздумывать сильно. Et parfois même tu es étonné, mais tu n'as pas le temps de réfléchir sur ça. Поэтому ты потом самого себя, о, это я такой могу сказать, как это? Toi-même tu regardes, tu écoutes, tu dis, est-ce que j'ai parlé de ça? Поэтому, если я, который готовится, слушаю себе опять, Et si moi qui prépare la prédication, je vais encore suivre ma маленький prédication. пример. Un petit exemple. Идет проповедь, Il y a la prédication. мысли разные. Il y a différentes pensées. Какая-то хорошая мысль. Il y a une bonne pensée qui vient. На момент Au moment ты останавливаешься. où tu t'arrêtes, Ну, слушай, ты начинаешь думать о том, что тебе сказано, ну, об этой мысли, вот. tu entends cette parole qui vient, tu commences à Ты penser думаешь, par rapport à- о, в это время En ce même moment, проповедь дальше. mais tu continues à prêcher. Потом ты выходишь этой мысли, ты, о, ну ладно, хорошая мысль, ты возвращаешься к проповеди. Et tu prends, tu sors de cette parole, tu dis Ты c'est bonne parole, пропустил что-то. tu as perdu quelque part. Всегда так. C'est toujours- Невозможно слышать всю проповедь. Tu ne peux pas entendre toute la prédication. Конечно, мы слышим всю проповедь. Bien que nous qui Но entendons не потому toute что la prédication. есть кусочки, где ты начинаешь размышлять. Mais il y a des parties, toi qui prêches, et tu penses encore. А пока ты размышляешь, он так продолжает проповедовать. Et quand tu penses, mais la personne qui est en train de prêcher continue à prêcher. Значит, то, что он сказал, ты не услышал этого. C'est-à-dire qu'il y a quelque chose que tu n'as pas entendu pendant que tu es en train de... Когда ты в зале сидел. Et parce que tu Поэтому, es dans la salle. когда потом ты дома еще раз слушаешь, Et quand tu es à la maison, tu revois encore, tu entends. вау, он такой сказал. Tu dis, oh, c'est ce qu'il a Как ты не dit. слышал? Ça, je n'ai pas entendu. Ничего плохого. Просто в Я этот не момент думаю. ты размышлял над каким-то словом, которое пришло к tu avais тебе. cette parole, toi, tu pensais à autre chose, peut-être. Амин. Поэтому важно Il est назидать important свою веру, слушать еще раз, если De возможно. Амин. développer sa foi en écoutant. Давайте помолимся, поблагодарим Господа и благословим следующую неделю. Et remercions le Seigneur, nous allons bénir la sœur. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе, благодарим за это Nous слово. remercions pour cette parole. Благодарим за каждого, кто смог быть здесь сегодня. Merci pour chacun qui За peut те, être которые больше не ici. смогли быть. Pour ceux qui n'ont pas pu être Благодарим Бога за те, которые были с нами онлайн, или которые будут позже смотреть. Pour ceux qui étaient en ligne Господь, avec пусть nous, Твое que Слово par la приносит suite, жизнь. Que ta parole apporte Пусть сомнения, страх уходят. Пусть вера Божья утверждается. Пусть вера Божья утверждается во имя Иисуса Христа. Отец, я благословляю Père, je bénis следующую неделю. la semaine qui commence. Да, Господь, Oui, пусть Seigneur. двери открываются, Que les portes soient пусть ouvertes. небеса открываются, Que le ciel soit пусть защита Божья будет. Que la protection Дай новые du Seigneur. возможности, Господь, De nouvelles
nowe возможности, новые возможности. Пусть небеса откроются над нами, Господь, во имя Иисуса Христа. Дай нам возможность Божию для свидетельства, для проповеди Евангелия, для распространения Твоего Царства. Во имя Иисуса Христа. Боже, помоги нам, чтобы мы Духом Святым следовали за Тобой. Были верными Тебе, оставались посвященными Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Пусть Дух веры, который от Твоего Слова, от слышания Твоего Слова, живет в нас, укореняется в нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Итак, драгоценные, кто был с нами онлайн, мы благословляем вас и напоминаю, в эту пятницу у нас будет поклонение. Правильно? Первая пятница месяца будет. У нас будет поклонение. Добро пожаловать. Сейчас уже тепло. Давайте вместе придем, поклонимся Господу вместе. И в воскресенье у нас будет богослужение. И у нас будет хлебопреломление. Аминь. Это будет первое воскресенье месяца хлебопреломление. Поэтому, пожалуйста, всем добро пожаловать. Итак, с миром Божьим, те, которые с нами онлайн. Аминь.